기도하겠습니다. Давайте помолимся. 사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой Бог, Отец наш Небесный, полный любви и благодати, благодарим Тебя. 주일 아침에 저희들 발걸음 인도하셔서 교회 가운데 함께하게 하심을 감사합니다. Благодарим, Господь, что Ты сегодня направил стопы наши сюда, в церковь, Господь, что мы вместе сейчас находимся. 저희들 십자가의 피로 구속하시고 또 천국의 소망 가운데 살게 하심을 И 감사합니다. также благодарим, что Ты искупил нас кровью, пролитой на кресте, и даешь нам теперь жить, уповая на Царство Небесное. 언제나 주님의 말씀에 주의하며 한 걸음 한 걸음 천성을 향해 나아가도록 인도하여 Веди нас, 주시옵소서. Господь, чтобы мы всегда внимали Слову Твоему Божьему и шаг за шагом направлялись в сторону небесного града. 오늘도 저희 가운데 함께 하시고 저희에게 필요한 말씀과 교제 나눌 수 있도록 은혜 베풀어 Пребывай, Господь, с 주시옵소서. нами, и дай Твой благодать, что мы также могли находиться в Слове Твоем, в общении. 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 주님의 교회와 주님의 말씀을 생각나도록 도와주시옵소서. Господи, помоги всем братьям и сестрам, которые сегодня по разным причинам отсутствуют, Господь, чтобы они мысли их находились вместе с церковью, со Словом Твоим. 특별히 교회 가운데 연약한 지체들, 육신의 어려움을 겪고 있는 형제 자매들 주님께서 일일이 붙잡아 주시고 주님의 뜻을 이루어 주시옵소서. Особенно, Господь, усмотри наших братьев и сестер, которые находятся в физической немощи, Господь, поддержи их, укрепи их. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 Также 주시옵소서. просим, Господь, пребывать в церквями, расположенных в разных местах. Также их укрепляй, направляй Словом Твоим Божьим. 주님 앞에서 언제나 새로운 마음으로 살아가도록 은혜 베풀어 И дай Твою благодать, 주시옵소서. что мы всегда перед Тобой жили с обновленным сердцем. 이 시간 주 성령께서 И в 주장하여 этот час просим, 주시옵소서. чтобы Духом Святым Божьим Ты вел нас. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 И во имя 그리스도의 이름으로 искупившего нас 기도드립니다. и воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 예, 성경 Давайте 찾겠습니다. откроем Писание. 지난주에 말씀드린 대로 요한 3서입니다. Как я в тот раз говорил, что сегодня будем разбирать третье послание Иоанна, страница 185. 요한 3서 Третье послание Иоанна. 찾으셨으면 길지 Если нашли, 않으니까 это 함께 одна глава, 읽어보도록 하겠습니다. небольшая, потом все вместе будем читать сейчас. «Старец возлюбленному Гаю, которого я люблю поистине, возлюбленный, молюсь, чтобы ты здравствовал и преспевал во всем, как преспевает душа твоя. Ибо я весьма обрадовался, когда пришли братья и засвидетельствовали о твоей верности, как ты ходишь в истине. Для меня нет большей радости, как слышать, что дети мои ходят в истине». Пока достаточно. 전체를 다 읽을 건데 Можно было всю главу прочитать, но 먼저 앞부분 먼저 살펴보려고 давайте сначала разберем 중단했습니다. переднюю часть вот этой главы. 요한이 первую 기록한 часть. 서신서 중에서도 가장 완전하게 편지 형태를 가지고 있는 것이 요한 3서입니다. А дело в том, что третье послание Иоанна, оно является особенным, потому что среди всех писем, да, именно вот это письмо содержит самую идеальную форму письма, вот это послание. 그래서 편지 형식을 따라서 이 성경을 살펴보면 아주 쉬워집니다. Если по форме письма будем исследовать данное послание, будет очень легко это сделать. 편지를 쓴 사람이 누구이고 받는 사람이 누구인가 1절에 나와 있죠. В первом стихе написано, кто является отправителем, а потом, кто является адресатом, получателем. 여기 장로는 그랬을 때 Вот 요한 написано 자신을 얘기하는 старец, 겁니다. да, Иоанн апостол говорит о себе, что он старец. 그리고 가이오라고 하는 그리스도인 한 개인에게 보내는 편지입니다. И вот Гаю, это значит, получается, он отправляет одному христианину по имени Гай. 근데 가이오라는 이름은 당시에 매우 흔한 이름이었어요. Хотя имя Гай в то время было очень распространенным, популярным. 그래서 누구인지 정확하게 성경에 나타나 있지 않습니다. Вот поэтому, кто именно этот Гай, в Библии четко не написано, 근데 кем он являлся. 성경에서만 서로 다른 가이오가 벌써 한 3명, 4명 정도 발견이 되거든요. Потому что в Библии где-то 3-4 раза встречается имя Гай. Может быть, это совершенно разные люди. 그래서 예로부터 성경을 공부하는 사람들은 로마서 16장에 있는
교회의 식주인 가이오일 거라고 대체로 그렇게 말들 합니다. Вот исследователи Библии, да, они, как правило, приходят к выводу, что речь идет здесь под Гаем, здесь имеется в виду Гай, описано в Римлянам 16 главе, который был странноприимец, да, то есть он принимал гостей, кормил их. 근데 이제 본질적으로 말하고자 하는 바는 요한 1서, 2서하고 똑같아요. Но, на самом деле, суть содержания, да, в третьем послании такая же, как и в первом, во втором послании. 근데 특별하게 내용을 보면은 그 순회 교사를 접대하는 문제에 대해서 얘기를 하고 있습니다. Ну, на первый взгляд сразу мы понимаем, что речь идет о как принимать вот гостей, вот таких проповедующих Слово Божие, которые временами приезжали к ним. 처음에는 어떤 지역 교회에 담임을 맡은 이런 사람들은 적었고, В самом начале становления церквей было мало людей, которые бы постоянно руководили только церквями в одном месте. 사도 바울과 같은 사람들. А вот такие, как апостол Павел. 그래서 이곳저곳 다니면서 복음을 전했고, те, которые посещали разные церкви, и там они благовествовали. 교회에 필요한 말씀들을 전했고, они благовествовали слово, нужно для определенной церкви. 세상 가운데서는 그리스도인이 어떻게 살아야 되는가 하는 것들을 가르쳤지요. И учили, как вот христиане должны жить в миру. 그래서 여기서 접대를 해야 되는 그 교사, 설교자, 대표적인 사람이 사도 바울이라고 생각하면 됩니다. И тут кого нужно было принимать? Да, вот обычно считается, что речь идет о евангелисте апостоле Павле. 사도 바울은 어느 교회에 소속이 되어 있었죠? Вот апостол Павел, как вы думаете, какой церкви принадлежал тогда? 조금 낯선 질문인가요? Что-то это странный вопрос, да, первый раз слышим. Какой церкви он принадлежал? 바나바 사도가 바울을 안디옥 교회에 소개했잖아요. Когда Варнава отправил апостола Павла в Антиохию, 그래서 안디옥에서 안수를 받고 이제 복음을 전하도록 이렇게 보냈잖아요. И Павел был рукоположен, да, как проповедующий, был отправлен в разные церкви благовествовать. 그러니까 사도행전에 보면은 И поэтому в книге Деяний апостолов 바울이 선교할 때에 안디옥에서 출발해가지고 여러 지역에 아시아 그리고 심지어 로마까지 복음을 전했잖아요. То есть апостол Павел начал свое миссионерское служение с антиохийской церкви, да, потом был отправлен в Рим и в другие места. 근데 선교 여행을 끝낼 때마다 즉시 안디옥 교회로 돌아가서 그 교회 형제 자매들에게 선교한 내용들을 쭉 또 교제하잖아요. И как только заканчивалось его миссионерское служение, он возвращался первоначально в Антиохскую церковь, и там он докладывал, что происходило в его миссионерском служении. 기본적으로 안디옥 교회의 지체인 거예요. И поэтому в основе, ну, как правило, считают его членом Антиохийской церкви. 안디옥에서 파송을 한 겁니다. Потому что Антиохская церковь его отправила на миссионерское служение. 여러 지역에 다니면서 복음을 전했고 교회를 든든히 세우는 일을 했지만은 То есть он проповедовал, благовествовал в разных местах и открывал церкви. 복음 전하는 곳에서 오랫동안 계속 있지 않았어요. Но там, где благовествовал, он долго не находился постоянно. 매우 짧은 기간 동안에 그 교회 가운데서 복음 전하고 또 다른 지역으로 옮겨 다녔던 в течение 거죠. короткого времени он там благовествовал, потом он переходил в другие места, переезжал. 그래서 사도행전이라든가 서신서에서 만나는 복음 전하는 자들이 대부분 바울처럼 그렇게 활동을 했던 겁니다. И когда мы встречаемся с проповедующими слова, там, в посланиях, либо в таких местах, где в основном вот так они проповедовали в то время, не были постоянно руководителями какой-то церкви. 이런 설교자들은 주님께 완전히 헌신된 사람이었습니다. Конечно, для Господа они, вот такие проповедующие, были полностью посвященными Господу людьми, служителями. 어떠한 대가도 받지 않았어요. То есть никакой платы они не получали. 다만 대접하는 성도 집에서 머물렀고 Единственное, что они останавливались в домах верующих, которые привечали их, приветствовали их. 그리고 성도들이 제공하는 식사를 먹었고 и питались вот той пищей, которую им предоставляли верующие. 그리고 교회는 а церковь 이 설교자가 다음 설교지로 옮길 때 드는 비용, 여비를 마련해 주고 обеспечивала этого человека вот этими дорожными расходами, чтобы он мог отправиться в другую церковь и там мог проповедовать. 겨우 그런 정도였어요. Вот примерно вот такие были служители 그러나 тогда. 가난했기 때문에 Но из-за бедноты тогда 어떤 곳에 가서는
каком-то месте, допустим, они 어떤 도움도 받지 못하고 вообще не получали никакой помощи. 스스로 돈을 벌면서 복음을 전했던 Наоборот, 거죠. приходилось самому зарабатывать и благовествовать. 그래서 바울이 그 텐트 만드는 기술이 Вот как раз 있잖아요. вот Павел обладал. 직업이 텐트 만드는 사람이거든요. По профессии-то Павел был, он делал палатки, шил. 그래서 어느 곳에 가든지 예를 들어서 경비가 들어갔는데 교회에서 도움을 받을 수 없을 때는 스스로 경비들을 해결을 했던 겁니다. И поэтому, если ехал куда-то, да, видел, что церковь не может его обеспечивать, он сам зарабатывал, занимался как раз шитьем палаток. 그리고 교회가 시작하고 곧 얼마 되지 않아서 이제는 각각의 지역 교회를 맡은 이제 설교자들이 생기기 시작한 거죠. Потом проходит какое-то время, уже по местных церквах уже появляется проповедующий слово, они уже там служат. 그러나 교회가 처음 시작했을 때는 대부분이 이와 같은 그 여기저기를 다니면서 복음을 전했던 거예요. Но с самого начала 설교자들이. там не было постоянно вот таких, как пасторов, проповедующих, были приходящие проповедующие. 그러니까 한 무리의 그리스도인이 있을 때에 То есть, когда вот собирались христиане, 어떤 문제가 있을까요? какие могли возникнуть проблемы? 외부에서 설교자가 왔을 때에 Вот когда извне приезжает к ним проповедующий слово, да? 자는 문제, 먹는 문제. Нужно было обеспечить его ночлегом, питанием. 이건 당연히 해야 될 일이었고. Это естественно, церковь должна была об этом позаботиться. 손 대접하라, 나그네를 대접하라는 이런 가르침은 구약 성경에서부터 있었거든요. Потому что уже в Ветхом Завете говорилось о том, что нужно быть странноприимцем, то есть уметь принимать гостей. 뭐 신약 시대도 마찬가지죠. И в Новозаветное время то же самое. 우리 시대처럼 Вот как в наше время, 무슨 호텔이 많았다거나 숙박할 Да. 곳이 그 자유롭게 많았다거나 이런 상황이 아니니까요. когда же не было вот таких больших, множества отелей там или столовых, кафе. 그래서 대부분의 처음에 복음 전했던 사람들은 이와 같은 상태였던 Вот 겁니다. поэтому в начале вот как эти приходящие проповедующие вот как раз находились в такой ситуации. 그런데 이제 이런 사람들을 영접하느냐 영접하지 않느냐의 문제가 발생을 하는 거예요. И теперь возникает вопрос, а вот надо принимать таких людей, или ну как принимать, или вообще не принимать? 왜냐하면 어느 모임이든지 사람들이 모인 곳에는 자연스럽게 그 모임의 어떤 리더라고 할까요? 지도하는 사람들이 생기기 시작하거든요. Потому что в любом собрании, как только начинают собираться христиане, все равно должен быть какой-то лидер, да? Возникает лидер, руководитель этого 근데 собрания. 외부에서 오면은 А когда вот извне были приходящие проповедующие, 자기 권위가 약화가 된다고 생각하는 사람들도 있었어요. вот были люди, да, которые считали, что вот их авторитет почему-то будет падать из-за них. 잘못된 생각이거든요. Конечно, неправильно они рассуждали. 그래서 갈등이 빚어지기도 하고 Из-за этого возникали какие-то конфликтные ситуации в церквях. 어떤 사람은 А кто-то, 어떤 지도자들은 기쁜 마음으로 그들을 영접하고 какие-то, конечно, лидеры, они с удовольствием принимали приходящих проповедующих. 이런 사람들이 있었는데 Вот была такая ситуация, такие 지금 люди. 이 편지를 받았을 때는 И вот когда Гай получал вот это письмо, 이 третье 편지를 послание, 받는 교회 속에는 딱 영접하는 사람도 있고 영접하지 않는 사람도 있고 해서 갈등이 생긴 то есть, 거예요. получается, в этой церкви, да, были те люди, которые принимали таких приходящих проповедующих, или кто-то не приветствовал их, из-за этого была конфликтная 이 문제에 ситуация. 대해서 교회는 혹은 그리스도인은 어떻게 해야 되느냐 하는 문제를 다루고 있는 И здесь 거예요. рассматривается вопрос, вот что касается таких проблем, вообще церковь как должна решать такие 그래서 이 проблемы? 짧은 편지 속에서 То есть в этом кратком послании 지역교회의 신실한 지도자인 가이오 얘기를 하고 있고 здесь говорится о верном служителе церкви, руководителе этой церкви Гаи. 반대로 외부에서 오는 설교자를 박대하고 심지어는 쫓아내고 И наоборот, 영접하고자 하는 자들을 교회에서 쫓아내는 이런 디오드레베도 있었다는 거예요. здесь говорится о таком человеке, например, как Диотреф, да, который не любил, то есть холодно принимал вот этих приходящих проповедующих и даже гнал тех, преследовал тех, которые хотели их хорошо принимать. 이런 설교자들을 영접하는 사람들을 교회에서 아예 쫓아내버리는. Даже выгоняли из церкви вот тех людей, которые хотели принимать приходящих проповедующих. 디오드레베도 꽤 영향력이 교회 안에서 컸던 사람이겠죠. И, видимо, этот Диотреф имел большое влияние в церкви, что он 왜 посмел выгонять. 그런 악한 행동을 하느냐 그 말이에요. Отчего же он так плохо поступал? Вопрос. 이유는 딱 하나예요. Видимо, была причина 자, одна 보세요. только. 하나님의 말씀을 전하는
설교자를 박대하고 쫓아낸다. Вот когда холодно принимают, да, приходящих проповедующих, которые приезжают проповедовать Слово Божие, да, либо 잘못된 태도죠. кто их приветствовал, выгоняли из церкви. Естественно, они плохо поступали. 그런데 그 배후에 누가 있겠어요? Но кто же был за ними, кто стоял за ними? 외적으로는 да? 한 사람의 교만, 어떤 사람들의 교만으로 드러나지만 внешне это может выразиться в высокомерии, гордыне этого человека. 보이지 않는 곳에서는 사단의 충동을 받고 있었던 Но все равно, 거거든요. если посмотреть, да невидимо, там позади стоял сатана. Вот он и подстрекал Диатрефа. 사도 요한은 Поэтому апостол Иоанн, 요한복음 2회에 편지를 3장을 썼잖아요. мы знаем, что он как раз 3 послания написал апостол Иоанн, помимо Евангелия от Иоанна. 근데 요한 2서는요. А вот во второе послание Иоанна, 지난주에 в 살펴봤잖아요. тот раз мы рассматривали, да? 받아들여서는 안 되는 사람들을 받아들여 버린 거예요. Он принимал, то есть были люди, которые принимали тех людей, да, которых не нужно было принимать. 미혹하는 То есть это 자들, были 거짓 선생들을 받아들여 버린 거잖아요. обольстители, да, и также лжеучителя. Вот этих людей они принимали. 이것이 교회가 갖는 첫 번째 위험이었던 Вот 겁니다. первая 당시에. опасность как раз в этом плане подвергалась церковь в то 거짓 время. 선생들을 받아들여 버린 거 이건 잘못이거든요. Конечно, неправильно поступали, что принимали они лжеучителей. 받아들여서는 안 됐던 거예요. Не должны были принимать их. 그래서 두 번째 편지에서는 이 사실을 책망을 하고 있잖아요. И во втором послании как раз то есть Иоанн обличает вот этот факт. 근데 지금 세 번째 편지에서는요. И вот в третьем послании 마땅히 영접해야 되는 사람을 받아들이지 않는 것에 대한 책망을 하고 있는 идет 거예요. обличение, что нужно было как раз принимать таких людей, они не принимали каких-то людей. 영접해야 될 사람을 영접하지 않는다. 이것은 큰 잘못이거든요. То есть очень плохо поступали, когда не принимали тех людей, которых нужно было принимать. 성경에 기록해둔 거를 보면은 И когда мы посмотрим, что тут написано в Писании, 이런 문제가 да? 지금까지도 빚어지고 있을 수 있다는 거죠. То есть мы приходим к выводу, что такие проблемы являются актуальными и для нашего времени. 누가 Да? 받아들여야 될 Да. 사람인가 교회가 알겠어요? 모르겠어요? Вот как вы думаете, церковь должна знать, да, кого принимать или кого не принимать? Церковь может 물론 знать. 거짓 선생들이 일어나기도 했지만 Конечно, возникали лжеучителя, тогда были. 당시에 여기저기 복음을 전하러 다니는 사람들이 누구라는 거는 교회 가운데 널리 알려져 있었던 거예요. Но все равно в церкви, да, примерно хорошо знали, кто был приходящим, проповедующим, какие люди ходили, проповедовали. В церкви знали. 사도들이 Вот апостолы. 바울이 이방에 복음을 전하고 다닌다는 것을 알았다고 성경에 분명하게 얘기하고 있거든요. В Библии четко говорится о том, что апостолы знали, что именно Павел ходит, проповедует язычникам. 그러니까 누가 여기저기 다니면서 복음을 전하고 정말로 진리를 가르치는 사람인가 교회는 알고 있었던 Поэтому 거예요. церковь, она знала, да, кто ходит, проповедует истину. 근데 그들 중에 섞여 들어온 거짓 선생들은 받아들여서는 안 됐기 때문에 분별력이 필요하다 그 말이에요. 분별력. Но в то же время нельзя было принимать вот эти лжеучителей, которые приходили, вот смешивались, да, с этим числом людей. То есть нужно было иметь вот эту способность различать. 우리가 성경을 볼 때도 혹은 교회 가운데서 설교를 들을 때도 신앙생활을 할 때도 이처럼 분별할 수 있는 능력은 매우 중요합니다. Поэтому наша духовная жизнь, да, когда мы читаем Писание, когда изучаем Писание, слушаем проповеди, очень важно иметь вот эту способность или умение различать. 그런데 기본적으로 거듭난 사람에게는 분별력이 있습니다. Но, как правило, у рожденных свыше людей есть эта способность различать. 성경을 얼마만큼 아느냐 하고 관계없이 Вот независимо от того, да, насколько он много знает Писание, 거듭날 때부터 уже с самого момента рождения свыше, 무엇이 да, 옳고 그른지 что правильно 수 있습니다. или неправильно, он умеет уже различать. 왜냐하면은 Почему? 귀먹고 어눌한 사람이 예수님께 나와왔을 때에 Помните, когда глухонемой пришел к Иисусу Христу, 예수님께서 에바다 그랬어요. вот Иисус сказал: «Ефафа, откройся». 그러니까 귀가 나음을 입었죠. Да, это ухо, слух исцелился у него. 왜 귀부터 얘기를 А 했을까요? почему вот именно от уха пошел разговор? 말씀을 분별할 수 있는 귀로 변화가 되는 거거든요. 구원을 받으면. Когда человек, когда получает спасение, да, у него происходит изменение в слухе, он уже умеет различать слово. 여러분, 한 사람이 구원을 받으면 Смотрите, когда один человек получает спасение, 귀가 먼저 바뀝니다. 귀가. сначала слух меняется у него. Да? 무엇이 하나님의 말씀이고 무엇이 아닌지를 분별을 할 수 있어요. Он уже умеет различать, что является Словом Божьим, что нет.
그러니까 TV에서 여러 목사들이 설교하는 것들 요즘은 인터넷 같은 데 많잖아요. Благодаря развитию интернета сейчас спокойно можно услышать любую проповедь по телевидению или еще что-то в других каналах. 거듭난 사람들은 제일 먼저 뭐 하겠어요? 설교를 А вот 들으면서. рожденные свыше люди, прежде всего, чем должны заниматься, слушая 첫 번째 проповеди? 듣는 질문. Первый вопрос, который должен 이 возникнуть. 목사가 거듭난 사람인가 거듭나지 않은 Вот этот 사람인가? пастор, который проповедует, он вообще спасенный человек или нет? 거듭나서 과연 지금 저런 설교를 하는가 그렇지 않은가? Вот он, будучи спасенным, он сейчас вот так проповедует, либо не спасенный. 어떻게 알아요? Как можно узнать? 혀가 맛을 분별한 것처럼 Вот так же. 귀가 말씀을 분별한다니까요. Язык умеет различать вкус, также ухо наше может различать слово. 귀가 나음을 입었기 때문에 Поскольку уже слух исцелен у него, 그 да? 다음에 입이 나음을 입은 И 거예요. сколько у него также и речь также исцелена у 그래서 него. 이제 입술의 말이 달라지는 거예요. И поэтому и слова уст у этого человека уже будут другими. 무슨 말이 나옵니까? То есть какие слова будут исходить от него? 넓게 얘기하면 Если пошире взять, 성경에 기록된 말씀이 밖으로 나오게 돼 있어요. то есть из его уст будут исходить слова, написанные в Библии. 성경과 일치된 말을 하게 된단 Либо будет 말이에요. говорить слова, которые совпадают с 이건 Библией. 누가 가르쳐서 그렇게 Да. 되는 게 И 아니에요. это достигается не от того, что кто-то и будет учить этому. 물고기 한 마리가 태어났습니다. Вот представим, что рыбка одна родилась. 어미 Да? 물고기가 제일 먼저 하는 일, И мама рыбка что делает? Прежде всего, 수영 강습소에 등록시킨다. то есть она его записывает в курсы по плаванию. 맞아요? Это, правильно это или 맞아요? нет? Так бывает? 그런 일 없어요. Нет, такого не бывает. 가르치지도 않았는데 Никто не учит эту рыбку. 태어나자마자 Как 지느러미 только. 움직이면서 헤엄친다고요. Как только рождается, выходит из икринки, она тут же начинает плавниками работать и плавать. 하나님이 그런 성품을 주신 То есть 거예요. Бог наделил 물고기에게는. этой рыбке такими качествами. наделил. 그리스도인에게는요. А для христиан что дал? 거듭나는 순간 Момент рождения свыше. 귀가 달라요. Все, уже слух меняется. 변화. Идут изменения. 무엇이 옳고 그른지 알아들을 수 있습니다. Он уже может понимать, что правильно, что нет. 그러니까 И поэтому 아주 멋들어지게 말은 못해도요. и не обязательно красиво, замечательно говорить, 입술로 진리를 Да. 스스로 말하기 но 시작한다니까요. уже своими устами начинает уже сам говорить истину. 구원받은 사람을 왜 모릅니까? И поэтому почему не может знать спасенный человек? 구원받은 목사를 왜 모르겠어요? Почему он не может распознать, почему бы ему не распознать спасенного пастора? 사람의 말을 하는지 하나님의 말을 하는지 왜 몰라요? Разве он не может различить, да, это человек говорит человеческие слова, либо Божьи? 못 알아듣는 이유가 뭐겠어요? А вот бывает, что не понимает. А почему? 아직 귀머거리다 그 Потому 말이에요. что еще не в немом 아직 состоянии. 귀머거리니까요. Он так и 아직 остался 여전히 벙어리다 그 말이거든요. глухонемым, так и остался, не исцелился. 그러니까 자기 입에서 나오는 것은요. Поэтому что исходит из его уст? 머리에 있는 지식이 나가요. От незнания, которое есть в голове, и все. 진리가 나갈 수가 없어요. То есть истина не может выйти из него. 그것이 아주 근본적인 차이입니다. Вот в этом большая, основная разница. 자, 그럼에도 불구하고 Но все равно, 거짓 교사들이 교회 가운데 몰래 들어와서 вот лжеучителя да, тайно вкрадывались в церкви 자기들이 진정한 설교자인 것처럼 설교를 하는 거예요. и проповедовали, как будто они настоящие проповедующие. 이것이 처음에 Да. 교회가 시작할 때부터 있었던 И это 문제고 происходило с самого начала становления церквей. 우리 시대에는요 아주 널리 이게 퍼져 А в 있는 наше 거예요. время широко распространилось это. 그래서 Поэтому. 이 성경을 기록하고 И поэтому написал вот это третье послание. 자, 세 번째 사람이 데메드리오잖아요. И третий 데메드리오. тип человека – это Димитрий. 자, 데메드리오를 추천을 하는 거예요. То есть он уже рекомендует этого Димитрия, 자, 이런 사람들을 받아들이라는 что, мол, 거예요. таких людей принимайте. 그리고 자기가 이제 다시 이 교회를 방문하기 신방하겠다는 내용을 편지로 기록을 했던 겁니다. И далее он пишет, что он опять посетит эту церковь когда-то. 자, 근데 이제 2절부터 4절에 보면은요. А вот со 2 по 4 стихи здесь, 이제 시작을 사랑하는 자여 그랬어요. начало, возлюбленный, идет обращение. 그러니까 1절에서도 가이오에게 나의 참으로 사랑하는 자라고 И в первом 했잖아요. стихе, обращаясь к Гаю, он говорит, что ты возлюбленный мой. 근데 2절에 또 이제는 사랑하는 자여 하고 매우 친근하게 부르는 겁니다. И во втором стихе уже очень дружелюбно, так он опять обращается, говорит, возлюбленный. 이건 말로만 사랑하는 것이 아니에요. 그 뒤에 내용을 보면. Но если далее посмотрим содержание, речь идет не просто, что он на словах только любит. 왜냐하면 이 가이오를 위해서 실제로 진심으로 기도하고 있는 요한을 발견합니다. Здесь мы обнаружим Иоанна, который искренне действительно молится за Гая.
자, 거기 2절에 보면은 Во втором стихе здесь. 크게 이제 세 가지 것을 기도하잖아요. Здесь о 3 вещах он молится. 자, 러시아어로 어떻게 읽히든지 간에 이 중에서 제일 먼저 된 일이 뭐예요? В каком бы порядке на русском не перевели, но давайте посмотрим. Прежде всего, о чем он молится. 여기 보면은 Вот. 모든 일이 잘 되고 Вот здесь мы находим, как преуспевает душа твоя, 육체도 건강하기를 чтобы 바라죠. ты здравствовал, то есть физически был здоров. 근데 И- 그보다 먼저 뭐예요? Но прежде всего, что идет тут? То есть, 러시아 문장에서 제일 마지막에 있는 거, 제일 то есть 마지막에. преуспевал душа, здравствовал. И самым последним у нас на русском идет речь. 깍 하고 나서 그 다음에 얘기한 거 Как 있잖아. преуспевает душа твоя, да? 이게 기도의 순서예요, Вот 여러분. этот порядок молитвы. 자, 영혼이 잘 된 것 같이 Вот так же, как преуспеваю, порядок должен быть такой, на самом деле. Как 영혼의 문제를 제일 преуспевает 먼저 언급을 하고 있는 душа 거예요. твоя, прежде всего идет ссылка на вопрос души 영혼이 человека. 잘 되기를 바란다. То есть я желаю, чтобы преуспевала твоя душа 그럼 영혼이 сначала. 잘 된다 무슨 말이에요? А что означает преуспевает душа твоя? 영혼이 구원을 받고 Чтобы душа была спасенной. 주님의 뜻 Да. 가운데 있는 거예요. И находишься, 삶이. и твоя жизнь находится, ты находишься в воле Божией. 다른 말로 하면 Другими словами, 구원을 받고 получив спасение, 구원받은 물이 그 교회 가운데서 주님의 뜻대로 순종하고 산다는 거예요. и ты пребываешь среди народа, рожденных свыше людей, и живешь по воле Божией послушаний. 이것이 첫 Да? 번째입니다. Это первое, что он 그래서 желает. 영혼이 그렇게 잘 된 것처럼 Ведь вот так, как преуспевает душа твоя. 이것을 기초로 네가 행하는 모든 일도 잘 되기를 바란다예요. И на основе всего этого я желаю, чтобы ты преуспевал во всем. 그러니까 영혼이 잘 되고 육체가 잘 되기 위해서는요. А для того, чтобы преуспевала душа и преуспевало тело твое было 우리는 몸으로 здравствовало, 자신을 표현하잖아요. мы-то вот своим телом, да, себя вот показываем, 그래서 육체가 강건해야 되는 и 거예요. поэтому нужно, чтобы и плоть, она была крепкая, 그래서 здоровое тело было. 육체는 영혼과 긴밀한 관계가 있는 И мы 겁니다. понимаем, что тело имеет тесную связь с душой, так? 당시에 거짓 선생들은 Почему? Потому что в то время вот лжеучителя 헬라 철학, 둘로 나눠서 생각하는 то есть- 헬라 철학의 영향을 받았어요. под влиянием греческой философии, когда разделяли тело и душу, отдельно 그래서 рассматривали. 영혼과 육체를 Да. 따로 생각하는 То 거예요. есть отдельно они рассматривали тело и душу. 이건 잘못된 사고 Это 방식입니다. неправильное мышление было у них. 성경은 А Библия как раз, 영혼을 얘기하고 육체를 얘기하지만 да, говорит иногда о душе, иногда о плоти. 사람은 영혼과 육체가 함께 일하는 존재예요. Но человек что из себя представляет? Когда вместе, да, сосуществует и работает и душа, и тело вместе. 결코 분리해서 생각하지 않습니다. Ни в коем случае мы не думаем, что вот они существуют отдельно. 오늘 주일에 이 자리에 나와왔습니다. Вот в воскресенье вы пришли в это место. 여러분 몸이 왔지요? Телом ваше вы пришли, да, 여러분 сюда. 영혼은 오셨습니까? А вот душа ваша пришла с вами. 이렇게 계속 얘기를 들으면 И когда постоянно вот такое слышишь, допустим, 항상 да, 구별해서 생각해요. вот 이제. всегда человек будет думать, разделяя, что душа отдельно, тело отдельно. 몸이 왔다 그 말은 뭐예요? А что означает, что я телом пришел? 내 영혼도 같이 Это 왔다. означает, что и 내 душа 마음도 왔다는 моя, 얘기예요. да, и сердце мое пришло сюда, и дух мой пришли. 그거 다 Да? 포괄하는 거예요. То есть это включается. 영혼이 따로 움직이는 Да. 것이 아니고 То есть- 몸만 따로 움직이는 것이 아니다 그 Не 말이에요. по отдельности действует душа или там тело. 근데 так? 이런 그 헬라 철학의 Но 둘로 греческая- 나누는 이런 생각들이요 여전히 교회 가운데서 작용을 하고 있어요. Но вот эта тенденция, которая существовала в греческой философии, отделяли тело и душу, до сих пор в нашей церкви, в современных церквях до сих пор это действует. 세상에서 Это 사는 것보다 теория, мол, чем жить в этом мире 교회 안에서 тленном, 신앙 생활하는 것이 훨씬 더 월등한 것이다. что намного превосходнее или духовнее жить духовной жизнью при церкви. 맞습니까? Верно такое суждение? 맞아요? Верно? 틀려요. Неправильно это 성경은 суждение. 그렇게 가르친 적이 없어요. Библия никогда так не учила. 교회 안에서 우리가 신앙 생활을 하는 것만큼 Вот насколько мы живем духовной жизнью при церкви, 우리가 세상에서 사는 것도 그만큼 중요한 거예요. настолько то, что мы живем в миру, это тоже важно. 우리가 так ведь? 세상에서 산다는 말이 무슨 말이에요? Что означает, что мы живем в мире, в 교회에서 миру? 배운 교회에서 주님의 뜻을 배우고 То, что мы изучаем волю Божию в церкви. 그리고 이 да? 세상에서 그 뜻을 따라서 이 세상에서 사는 И 거예요. теперь, живя в этом миру, мы живем как раз по этой воле Божией. 어느 것이 더 월등하고 어느 것이 더
열등한 것이 아닙니다. Тут нет такого, что что-то выше, что-то ниже по понятиям. 내가 직장 생활하는 거 내 신앙의 표현이에요. То, что я живу, я работаю, да, это тоже как бы выражение моей веры. Так? 우리가 그러니까 어떤 생각을 해야 되냐면 Поэтому как мы должны думать? 교회 가운데에도 내게 맡겨진 직분이라는 것이 있잖아요. Что вот в церкви есть у меня служение, уверенное мне. 그 직분을 통해서 우리가 교회 가운데서 봉사를 합니다. Вот через это служение мы действительно служим в церкви. 세상에서는요. А в миру 직업. профессия есть. 직업이 왜 있어요? Специально. Для чего существует профессия? 그리스도인에게 직업은 뭡니까? Что означает для христиан профессия, специальность? 단순하게 돈 버는 수단입니까? Это просто средство для зарабатывания денег? 그 세상의 생각이에요. Нет, это мирские люди пусть так думают. 직업은 Профессия. 우리 신앙을 표현하는 수단이에요. Это средство выражения нашей веры. 그러니까 직장 생활을 하는 가운데도 그리스도인다움이 드러나야 맞는 И 거예요. поэтому, живя на работе тоже, мы должны показывать, что мы христиане. 그냥 단순히 돈 버는 수단으로 생각해 버리면은요. А если будем воспринимать просто как средство зарабатывания денег, это 잘못 работа. 생각한 거고 성경과 다른 생각이에요. Во-первых, он неправильно думает, и вообще эта мысль отличается от Библии. 그러면 어떻게 해야 돼요? А что делать тогда, 직업을 가질 때 когда вот выбираем профессию? 돈 많이 주는 쪽으로만 가면 되잖아요. 그죠? Главное идти туда, где больше дают денег, да? Выбирать ту 자, профессию. 어때요? 그게 그리스도인다운 Но 거예요? это соответствует ли мысли христиан? 돈에 많고 적음이 먼저가 아니에요. Нет, сначала не на первом месте, какая будет зарплата, большая 이것은 или 결과로 маленькая. 뒤따라오는 것이고 Это уже последующий результат твоей 내가 이러한 работы. 직업을 가졌을 때에 А вот когда я буду иметь вот эту профессию, 이 일을 통해서 다른 사람을 유익하게 할 수 있느냐? могу ли я принести пользу другому человеку благодаря своей профессии или работе? 더 깊이 생각할 거는 А если глубже подумать, 내가 이 직장을 가졌을 вот 때에 когда у меня будет вот эта работа, 복음을 전하는데 유익하냐? будет ли эта работа полезна для благовестия? 그리고 진리대로 살아가는데 이게 유익할 것이냐? И будет ли эта работа полезна для того, чтобы я жил по истине Божией? 이런 부분들이 먼저 Да? 생각이 То 돼야 есть 되는 сначала 거예요. нам нужно думать об этих 그래서 аспектах. 직업을 선택할 때 혹은 직업을 바꿀 때에 Поэтому при выборе профессии, либо при перемене профессии работы, 단순하게 돈 많이 준다, 적게 준다로만 따진다면은 Мы не 참 должны 불행한 거예요. 세상 사람과 다른 게 뭐예요? следовать по принципу «пойду туда, где дают больше денег», да? Тогда это несчастье, потому что чем мы тогда будем отличаться от мирских людей? 적게 벌어도 Пусть меньше заработаю, 주님을 위해서 더 많은 시간을 쓸 수 но 있다면 если я смогу больше времени, да, использовать для Господа, 고의적으로 그쪽을 택할 수도 있어요. тогда вот 그리스도인은. христиане вот намеренно, они могут выбрать эту сторону. 어차피 우리가 Да, все равно мы 벌어들이는 많고 적은 수입에 의존해서 우리는 사는 게 아닙니다. 영향을 받는 건 사실이지만 Да, конечно, зарплата оказывает влияние, но мы не зависим от этого, много или мало получаем. Не зависим. 의인이 Вот праведник. 굶어 죽는 법이 없다 Нет 그랬잖아요. такого, чтобы праведник умер от голода. Да? 시편에 분명하게 그렇게 돼 Явно 있잖아요. в Псалтыре так 그래서 написано. 우리 굶어 죽을 일 없어요. Поэтому от голода мы не умрем. 그리고 우리에게는 제3의 길이 있어요. Еще у нас есть третий путь. 직장에서 돈을 적게 받아도 제3의 길이 우리에게는 있다. Даже если мало буду получать на работе, но у меня есть третий путь. 제3의 길이 뭐예요? В чем заключается этот третий путь? 사람들은 돈이 많은가 적은가 이것 따져요. Люди сначала смотрят, много денег или мало денег. 거기에 많이 좌우됩니다. Вот из-за 흔들립니다. этого расшатываются многие 근데 люди. 우리는 제3의 길이 있죠. Но у нас есть третий путь. 누구죠? С чем он связан? 하나님. Связан с Богом. 그리스도인은 하나님의 도우심이라는 제3의 길이 있는 거예요. То есть у христиан есть 보호하심이라는. всегда есть третий путь, путь защиты, когда Бог помогает нам. 그래서 반드시 도움을 받게 돼 있어요. И непременно Бог помогает. 그래서 내가 올바로 선택하면은요. Если я сделаю правильный выбор, 주님께서 내 길을 지도하시고 Господь поведет меня по моему пути. 육신적으로도 Да? 내게 필요한 만큼 공급해 주시는 것을 틀림없이 경험합니다. И точно мы на себе испытаем, что в материальном плане Он сколько нужно, Он меня подкрепляет. 얼마만큼 공급해 주실까요? Вот, то есть, насколько Он будет подкреплять меня, 이왕이면 많이 раз уж тогда побольше хочется. 주님을 떠나지 않을 만큼 Но настолько, чтобы я не мог отойти от Бога. 그만큼 도우실 겁니다. Настолько Он будет 하나님께로부터 온 помогать. 거라면은 Если это от Бога помощь, понимаете?
무슨 말인지 Я 이해되셨어요? надеюсь, вы понимаете, о чем идет речь. 왜냐하면은 Дело в том, что 그 이상의 돈을 주면은요, если Бог будет давать больше, чем нужно, 마음이 да, 돈을 따라가기 то 시작하거든요. как бы теперь мы не зависели от этих денег, да? 결국 하나님을 떠나게 Да. 될 가능성이 커지는 И 거예요. большая вероятность того, что ты из-за денег потом отойдешь от Бога. 그래서 하나님을 주시더라도 하나님을 떠나지 않을 만큼 주시는 То 거예요. есть, если Бог дает, настолько дает, чтобы мы не отошли от Него. 그러니까 로또에 당첨되는 거 기대하지도 마세요. Поэтому не ожидайте выиграть какие-то лотереи. 그런 거 사지도 마세요. И не покупайте, не тратьте деньги. 그건 그리스도인의 방식이 아닌 Это 거예요. вообще не христианский способ. 그냥 그리스도인은 성실하게 일하고 Христиане добросовестно работают. 거기에서 얻어진 да? 걸로도 충분히 И 살아요. сколько получают прибыли, настолько могут доль жить. 부족하면 Если не хватает, 주님의 도우심이 있는 거예요. 제3의 есть 방법. третий путь, третий способ, когда Бог помогает. 자, 어찌됐든 그래서 Во всяком случае, 영혼과 육체를 분리한다거나 когда вот отделяют отдельно, да, разделяют душу, тело, 신앙생활과 세상 생활을 둘로 분리를 해서 생각한다거나 а еще когда разделяют, что есть отдельно духовная жизнь, есть мирская жизнь, 그건 это все 틀렸다는 거예요. неправильно. 그래서 사도 요한이 이렇게 얘기하는 Вот 거예요. поэтому же Иоанн говорит так, апостол, 네 영혼이 잘 되는 것처럼 как преспевает душа твоя. 모든 일이 잘 되고 Молюсь, чтобы преспевал ты во 네가 강건하기를 всем, 바란다. и чтобы ты 이 세 здравствовал. 가지가 다 연결돼 있다는 Да 거예요. смотрите, насколько все это взаимосвязано. 그 중에 да? 뭐 어떤 것은 Да. 있고 어떤 것은 없고 이게 아니거든요. Такого же нет, что что-то упускается, что-то есть. 그리고 Нет, 우리가 они все вместе. 기도할 때도 Поэтому, когда мы молимся, 이런 순서로 하는 것이 더 좋을 거예요. вот хорошо, если будем в таком порядке молиться. 자기 영혼의 문제를, Сначала- 신앙의 문제를 먼저 기도하고 Сначала мы молимся, затрагивая вопросы своей души, 그다음에 자기 веры. 일에 대해서도 기도하고 Потом молимся за свою работу. там. 필요하면 건강에 대해서도 Если 기도하고 нужно, по необходимости за здоровье молимся. 사실은 이 순서들이요 Фактически вот этот порядок, 그리스도인의 да, 마음이에요. очередность показывает сердце 내 христианина. 마음이 어디로 기울어져 있는가 금방 알 수 И 있어요. тут же ты можешь узнать, да, к чему преклоняется твоя душа. 여러분 기도할 때 제일 먼저 뭐 기도하셔요? Вот когда вы молитесь, прежде всего, о чем вы молитесь? Что 첫 упоминаете? 번째 기도 제목이 뭐예요? Первая тема молитвы какая у вас, когда идет молитва? 그것이 여러분 마음이 기울어져 있는 И 것이에요. это как раз говорит о том, к чему ваше сердце преклоняется. 맞죠? От этого зависит. Понятно, да? 맞잖아요. Верно ведь, да? 자, 근데 그런 것들도 Но и это тоже. 성경을 따라서 이렇게 가지런하게 순서를 맞춰 보세요. Вот если по Библии, да, вот равномерно, да, вот упорядочите, посмотрите, про очередность, про порядок. 평소에 기도할 때 그렇다는 얘기예요. То есть я имею в виду, когда мы обычно молимся, вот эту 자, очередность соблюдать. 3절에 보면은 В 3 стихе, 형제들이 와서 내게 있는 진리를 증거한다 그랬어요. когда пришли братья и засвидетельствовали о твоей радости, там 여기 написано. 형제들이 누구예요? Вот братья упоминают, кто это за братья? Что это за 이 братья? 사람들이 바로 설교자들이에요. Они есть как раз проповедники. 이 지역 저 지역 다니면서 복음 전하는 자들입니다. Это были приходящие проповедники, посещали разные местные церкви поместные и проповедовали. 그들이 요한에게 와가지고 Вот они пришли как раз к Иоанну. 그러니까 이 사람들이 한 번만 다닌 것이 아니고 한 사람만 Да. 다닌 게 아니에요. И получается, не один раз они пришли, не один только был брат. 이것이 반복됐던 И 겁니다. это часто повторялось, видимо, 네가 진리 안에서 행한다고 하니 내가 심히 기뻐하노라. что я весьма обрадовался, что ты, когда они рассказали, свидетельствовали, что ты ходишь в истине. 형제들이 와가지고 그들이 참된 믿음에 있다고 사실은 증거를 한 거예요. И пришли братья, да, то есть они свидетельствовали, что как раз ты ходишь в истине. 특별히 가이오가 구원받았다는 걸 확증했어요. То есть насчет Гая, да, что он получил спасение, они действительно подтвердили это. 어떻게 해요? Только как подтвердили? 아, 예수 그리스도의 십자가를 가이오가 믿고 있었어요. 그렇게 말했습니까? Они что-то так сказали, да, что вот Гай, вы знаете, он верует в крест Иисуса Христа. Вот так говорили. 오늘날 подтверждали. 많은 그리스도인이라고 스스로 생각하는 사람들을 만나는데 Когда мы встречаемся с христианами, которые так и называют себя, да, 구원의 증거를 물으면은요. когда спрашиваешь, ну докажите о своем спасении, докажите свое спасение, 예수 да, 그리스도로 말미암아서 죄를 영원히 용서받았다는 얘기를 해요. они говорят, что навечно они получили прощение грехов через Иисуса Христа. 예, 교리적인 사실입니다. Да, это доктринально правильное учение, 그런데 구원을 확증할 때는 но когда нужно доказать свое спасение, 지식뿐만 아니라 тут привлекается не только знание, 그 사람의 삶을 봐야 됩니다. но нужно 삶을. посмотреть на его жизнь.
жизнь. 그래, Да? 복음을 믿은 다음에 Хорошо, ты уверовал в Евангелие, 그 사람이 진리 가운데서 살더냐 그 말이에요. а потом ты живешь в истине или нет? Этот 이 вопрос. 문제입니다. Вопрос в этом. 그래서 여기 지금 И 보면은 поэтому здесь мы читаем как раз. 가이오가 왜 구원이 확정이 됐냐면 Вот почему спасение Гая подтвердилось, 한 번이 아니고 что не раз это 여러 было, 형제들이 что не один брат, а несколько братьев. Да? 반복적으로 거기에 그 교회에 가서 설교를 То 했는데 есть повторно приходили в этой церкви, проповедовали. 짧은 기간 Да. 동안 거기서 설교하고 교제하고 이렇게 했단 말이에요. То есть за короткое время, находясь там, они проповедовали, общались. 근데 가이오를 보니까 И вот глядя на Гая, 가이오 또 다른 사람들이 가이오를 평하는 거를 보니까 и как видели, как и другие люди находились с Гаем, они... 그 교회에서 단연코 가이오가 돋보이는 거예요. То есть, еще раз. 단연코 가이오가 돋보여요. И они явно 형제들 видели 중에서. среди братьев, они видели, как выделялся Гай. 누가 봐도 И поэтому, кто бы ни посмотрел, 그는 진리 가운데서 행하는 사람이었던 거예요. что Гай явно ходил в истине. 그러니까 한 사람의 구원이 너무 또렷하게 교회 가운데 나타나니까 И поскольку слишком явно, да, вот видно было, что один человек спасенный 사도 церкви, 요한이 몹시 기뻐했다 и 이렇게 돼 поэтому 있잖아요. сказано, что апостол Иоанн весьма 진리 обрадовался. 안에서 행하는 것으로 그 믿음이 증거가 된 И 거예요. то, что человек ходит в истине, тем самым доказывается его вера. 여기서는 어떻게 행했어요? Только, а здесь он как поступает? 여기 이 편지 속에서는 Вот в данном послании. 설교하러 온 사람들을 가이오가 누구보다도 따뜻하게 맞아들였어요. Что именно Гай, да, в отличие от других людей, именно очень тепло принимал вот приходящих проповедовать. 자기 집으로 옵니다. То есть он в свой дом 그래서 приглашал. 이 설교자가 복음을 전하고 진리를 전하는데 부족함이 없도록 뒤에서 뒷바라지를 하는 То есть, 거예요. получается, он так помогал этим людям, да, чтобы эти люди ни в чем не испытывали недостатка благовествования, в плане проживания, питания. 한 번이 아니고 Это было не раз. 반복적으로 그런 삶을 사는 То 거예요. есть он постоянно жил такой жизнью, Гай. 그래서 И 진리 안에서 네가 행한다는 소식을 내가 들었다. вот я услышал, что ты ходишь в истине. 이것보다 더 기쁜 일이 어디가 Где еще 있겠어요? большая радость для меня? 여러분, 복음 전하는 사람이 가장 기쁜 일이 뭔 줄 아세요? Вы знаете, самое радостное для проповедующих, 한 영혼이 구원받았다는 소식. это, во-первых, узнать, что вот одна душа получила спасение, так? 그 사람이 И этот человек 교회 потом, 가운데서 находясь в церкви, 하나님 말씀에 순종하면서 잘 산다는 얘기를 들었을 때에 и когда он услышит о том, что этот человек хорошо живет в духовной жизни, проявляя послушание Слову Божьему, 그것보다 더 기쁜 일이 없어요. да, вот это, наверное, самая радостная весть для 그래서 проповедника. 내가 심히 기뻐한다 그랬거든요. И поэтому 몹시 기뻐하는 написано, что он 거예요. весьма обрадовался, не просто обрадовался. 가이오를 보면은 Глядя на Гая, 진리 안에서 행한다 그 말은 그리스도인의 향기가 가득한 사람이었다 그 말이에요. что он ходит в 그리스도의 истине, 향기가. это означает, что он полон аромата Христова. 사도 요한이 이렇게 기뻐하는 것은 И то, что апостол Иоанн вот так вот радуется за 하나님의 Гая, 기쁨을 표현한 거예요. он тем самым, да, выражает радость 그리고 Бога. 모든 Да. 설교자의 큰 기쁨이 되는 И 겁니다. это становится радостью для всех проповедующих Слово. 고린도 후서 9장 여기 Давайте 잡아두시고요. оставьте закладку 2 Коринфянам, 고린도 후서 9장 9 глава. 13절입니다. 2 Коринфянам, глава 9, стих 13, страница 225. 13 стих 9 главы. «Ибо, видя опыт всего служения, они прославляют Бога за покорность исповедуемым вами Евангелию Христову и за искреннее общение с ними и со всеми». 자, 이 직무로 증거를 삼는다 그랬어요. Итак, они, видя опыт всего служения, то есть вот это служение свидетельствует. 이 직무가 뭐예요? О каком служении идет речь? 연보를 얘기하고 있습니다. Речь идет о 연보. приношениях. Да? 고린도후서 8장, 9장은 연보에 대한 8, 얘기거든요. 9 глава 2 Коринфянам посвящено как раз о жертвах, то есть пожертвованиях, приношениях. 이것이 증거다 그 말이에요. 증거. И это является 무슨 свидетельством. 증거예요? То есть свидетельством чего? 그리스도의 복음을 확실히 믿고 복종하는 것. Что человек искренне верует Евангелию Христову, да, и проявляет послушание, 그리고 주님이 покоряется. 말씀하신 것처럼 어려운 사람들을 섬기는 것. И как Господь говорил, когда они служат уже людям нуждающимся, 이런 후한 연보로 하나님께 영광을 돌린다. вот такими небольшими приношениями они славили, 이 доброхотными 후한 приношениями. 연보가 바로
증거라 그랬죠. славили Господа, и вот эти приношения были как раз 복음을 свидетельством. 믿고 복종하는 사람이라는 증거다 그 말이에요. Свидетельство того, что этот человек, он уверовал в Евангелие Христова и живет, соблюдая Слово. 돈은 필요해요. Да, деньги нужны. 그리스도인도 돈이 필요해요. Особенно христиане тоже нуждаются. 자, 그런데 돈을 어떻게 사용할 Но только 것인가? вопрос, как расходовать эти деньги? 이것이 우리의 숙제입니다. Это для нас всех домашнее 여러분은 задание. 돈을 어떻게 사용하세요? Как вы используете, тратите деньги? 살펴봐야 됩니다, 반드시. Все же нужно посмотреть на это. Каждый человек. 복음을 위한 부분이 있는가? Там есть ли какая-то часть для благовестия? 어려운 형제 자매를 Да. 위한 것이 있는가? Направляю ли какую-то часть для нуждающихся братьев, сестер? 체크해 보세요, 체크. Проверьте это сами. 제일 먼저 И прежде всего, 무언가 하나님께로 받았을 때는 когда мы что-то получаем от Бога, 내 능력으로 내 땀으로 벌어졌다 이렇게 생각하면 큰일 납니다. нельзя ни в коем случае думать о том, что я это заработал своим трудом, своим потом. 먼저 하나님이 Да. 도와주셨다는 생각을 해야 되는 Прежде всего, 거예요. нужно подумать о том, что это Бог мне 그래서 помог. 하나님께 먼저 드리는 게 좋아요. И поэтому лучше всего сначала для Бога отделить. 형제 자매들을 Да. 위해서 Для... 복음을 위해서 먼저 드리는 게 좋다고요. Отделить для братьев и сестер, для благовестия, это хорошо. 이것이 증거다 그래서 И это 믿음의 증거. является свидетельством веры 여러분 человека. 한 사람이 구원받잖아요. Вот смотрите, когда один получает спасение, 이런 어떤 뭐랄까 소문 어떤 이런 그 속담이 있어요. вот здесь такая пословица есть. 한 영혼이 구원을 받으면 Когда душа одна получает 그 спасение, 사람의 지갑도 구원을 받는다. также и кошелек его спасается. 이거 참 뭐 Вроде. 교회 가운데 형제 자매들에게 뭐죠 헌금하라고 제가 강조하는 말 Ни в 아니고 коем случае я не принуждаю при этом братьев и сестер, что давайте, приносите пожертвования, ни в коем случае. 저희 교회는 그런 의도가 Да. 전혀 없다는 거 아시죠? Наверняка уже все знают, что в нашей церкви нет такого намерения. 헌금 Да. 1카페이카도 안 해도 Можете даже ни одной копейки не принести пожертвования. 교회 가운데 함께 하는 것을 저희는 기뻐합니다. Но самое главное, чтобы вы находились в церкви. Вот это самая большая радость. 그리고 돈 문제 때문에 누군가 Да. 상처를 입어서는 절대 И ни 안 в 되는 коем 거예요, случае 교회는. нельзя вот обижать кого-то вот из-за вопроса денег. Церковь- 교회가 서는 것은 돈의 많고 적음이 아니거든요. Потому что церковь стоит не от того, что много денег или мало денег в церкви. 내 교회를 내가 세운다고 주님이 Потому что 말씀하셨습니다. сам Иисус сказал, что церковь мою я поставлю. 우리가 아무것도 Да. 안 하더라도 Пусть мы ничего не будем делать. 주님은 Но 주님의 Господь 교회를 능히 세우시고도 남습니다. Спокойно поставить свою церковь, еще и 우주 останется. 만물을 창조하신 하나님이 Если Бог, сотворивший небо и 무슨 землю, 우리 주머니에 Да. 그 작은 돈이 꼭 필요하시겠냐 그 неужели будет 말이에요. нуждаться в наших небольших деньгах в кармане? 다만 Единственное, 연보는 приношение 하나님에 대한 내 마음의 표현인 거예요. это выражение моего сердца к Богу. 그래서 내가 하나님께로 은혜를 입었기 때문에 Я же получил благодать от Бога. 내 지갑도 Поэтому и мой кошелек 구원을 받게 돼 있어요. спасается тем самым. 구원의 은혜를 Понимаете? 받았는데 내가 주님께 드리고자 하는 마음이 왜 없겠어요? Если получил благодать от самого Бога, неужели мне не будет желания что-то Богу дать? 그것이 사실은 Фактически это. 복음을 확실히 믿는다는 증거라고 성경은 분명하게 Библия 이렇게 явно 얘기하고 говорит о 있습니다. том, что это является свидетельством четкого твоей веры. 가이오가 그거를 드러냈던 거예요. Вот Гай как раз это явил. 한 사람을 대접하려면 Чтобы принять одного человека, 아무것도 없이 되진 않아요. без ничего-то ничего не получится. 뭐 식사도 해야 되고, Ну, во-первых, накормить его надо. 여행 경비도 준비를 해야 되고, На расходы на дорогу надо деньги приготовить ему. 잠자리도 준비를 해야 되고. Ночлег приготовить. 돈만 들어가는 게 아니에요. То есть туда не только деньги расходуются, да? 깨끗한 잠자리를 준비를 해야 Во-первых, 되니까 노동도 да. 필요하고요. Труд твой потребуется, ты должен чистый ночлег приготовить ему. 교회는 그렇게 헌신된 사람들을 통해서 세워지는 거예요. Вот так вот церковь образуется благодаря вот этим посвященным, самоотверженным людям. 그냥 저절로 세워졌던 거 아니에요. Само собой, церковь не открывается. 사람 편에서 해야 되는 일은 마땅히 해야 되는 겁니다. Если человек может со своей стороны что-то делать, естественно, он делает. 가이오가 그런 사람이었다는 Вот Гай 거죠. был как раз таким человеком. 그래서 사도 요한은 그 사실을 매우 기뻐했습니다. И очень радовался этому факту апостол Иоанн. 히브리서 13장 Евреям 13 глава, 17절입니다. 17 стих. 13 глава, стих 17. Евреям, страница 274. 17 стих,
Повинуйтесь наставникам вашим и будьте покорны, ибо они неусыпно пекутся о душах ваших, как обязаны дать отчет, чтобы они делали это с радостью, а не воздыхая, ибо это для вас не полезно. 교회에서 인도자는 매우 중요합니다. Очень важна роль наставников церкви. 대부분 그를 따라가기 때문에 그래요. 그의 말을 Почему? 따라가기 Потому что 때문에. люди следуют за их словами, большинство 자, 근데 церкви. 여기 보면은 И вот здесь мы читаем. 저희는 너희 영혼을 위하여 경성하기를 자기가 회개할 자인 것처럼 한다 그랬잖아요. Ибо они неусыпно пекутся о душах ваших, как обязаны дать отчет, написано. 한 사람 한 사람에 대해서 본인이 하나님 앞에서 전부 다 그 판단 받을 것으로 생각을 한다 그 말이에요. То есть он думает так, что за каждого, да, он должен отчитаться перед Господом, да, и Бог даст ему оценку за каждого. 그래서 그들로 하여금 즐거움으로 이 일을 하게 하라. 근심하게 하지 И 말라. поэтому, чтобы они делали это с радостью, а не воздыхая. 그렇지 않으면 너희에게도 유익이 없다 Ибо 이렇게 돼 это для 있잖아요. вас не полезно сказано. 그래서 요한이 기뻐한다는 거는 И тоже радость была у Иоанна, 가이오와 그가 속한 Да. 교회가 마땅한 일을 한 거예요. потому что вот Гай и церковь, куда он принадлежал, делал то, что нужно было делать. 그래서 이제 Поэтому 본문으로 보면은요. Возвращаемся к третьему посланию. 여기 5절부터 С 5 стиха здесь. 12절까지 한번 По 읽어봅시다. 12 стих читаем, с 5 по 12. 같이 천천히 한번 Давайте 읽어봅시다. медленно, все вместе читать вслух. Они засвидетельствовали перед церковью о твоей языке. Возлюблен, ты как верно поступаешь в том, что делаешь для братьев и для странников. Они засвидетельствовали перед церковью о твоей любви. Ты хорошо поступишь, если 8절까지만 읽죠. отпустишь их, как должно ради Бога. Ибо они ради имени Его пошли, не взяв ничего от язычников. Итак, мы должны принимать таковых, чтобы сделаться с поспешниками истине. Достаточно? 여기 가이오에 대한 판단입니다. Суждение идет о Гае. 다시 사랑하는 자여 하고 Он 얘기하죠. опять говорит, что возлюбленный в 5 стихе. 네가 형제 곧 나그네 된 자들에게 행하는 것이 신실하다. Ты как верно поступаешь в том, что делаешь для братьев и для странников. 여기 형제 곧 나그네 된 자가 누구예요? А кто такие тут братья и странники? 바울처럼 Такие, как апостол 외부에서 Павел. 와서 설교하는 사람들을 얘기하는 겁니다. Когда 지금. вот приезжали из неда, и в церкви они проповедовали. Вот о таких 바나바도 людях. 그랬고 Это были и Варнава 디모데도 такой, 그랬고 и Тимофей, 디도도 그러고 и Тит, 실라도 그러고 и Сила. 대부분이 순회 설교였던 В 거예요. основном это были приходящие проповедующие. 자, Вот. 교회 안에서 너의 사랑을 증거했다는 거예요. 교회 앞에서. Чтобы они засвидетельствовали перед церковью о твоей любви. 가이오가 그 설교자들에게 행한 것이 Вот, значит, то, что как поступал Гай по отношению к этим 그의 проповедующим, 믿음과 사랑을 증거했어요. тем самым он свидетельствовал перед церковью о своей вере, да, о любви. 왜 이런 행함이 필요하냐? А вот почему такие поступки нужны? 7절에 보면은 В 7 стихе. 이 설교자들이 이방인들에게는 아무것도 받지 않았다 그 말이에요. Что вот эти вот проповедующие, да, ничего не брали от язычников. 즉 구원받지 않은 사람들에게는 아무것도 Да. 받지 않은 거예요. То есть они ничего не принимали от неспасенных людей, в данном случае язычники. 심지어 교회 안에서도 И более того, в церкви 사람들에게 돈을 요구하지 않았어요. не требовали денег от людей. 그러니까 당연히 주머니가 비었겠지요. Поэтому, естественно, у них самих карманы были 이거를 пустыми. 가이오와 같은 헌신된 형제들이 채웠다 그 말이거든요. Но эти карманы заполняли такие самоотверженные люди, как Гай и братья в церкви. 사도 바울 편지를 그 서신서를 보면은요. И когда мы читаем послание апостола Павла, 자기 형편이 어려워도 пусть даже их ситуация, то есть сложная, допустим, 내가 в 죽을지라도 материальном плане, но он 내가 говорит, 죽을지라도 자기 어려움을 얘기를 안 한다 그랬거든요. но он сказал, ну даже 교회에 я умру перед церковью, я не буду говорить о своих трудностях. 하나님이 주신 만큼으로만 살겠다는 거예요. То есть он был готов жить настолько, насколько дает ему Бог. 그래서 사도 바울의 삶도 대체로 매우 공공한 삶이었거든요. Мы же знаем, как правило, жизнь апостола Павла была очень тяжелой. 그렇지만 복음 전하는데 부족함이 없었어요. Тем не менее, он не испытывал недостатка в благовестии. 처음에는 사도 바울을 도운 사람들이 매우 적었잖아요. В самом начале, когда Павел благовествовал, было мало людей, которые помогали ему. 그래서 브리스길라 아굴라와 함께 천막을 만들어서 팔면서도 복음을 전했던 И поэтому 거예요. он вынужден был вместе с Прискилой и Акилой дошить палатки, продавать и на это благовествовать. 그래서 Поэтому. 여기 지금 가이오는 전혀 성격이 다른 거예요. А здесь мы видим Гай, да, совершенно другой характер имеет.
복음을 전하는 자는 что проповедующий слово, 복음으로 말미암아 살리라 주님이 이렇게 он 약속했어요. должен жить своим благовестием. Вот так Бог обещал даже. 오늘날 설교자들하고 좀 많이 다르죠. Что-то немножко отличается на сегодняшний день с современными проповедующими. 오늘날 Да? 설교자들은요. Вот сегодняшние проповедующие 성도들의 주머니를 노리는 사람이 почему-то 많아요. вот заглядывают в карман своих верующих. 그러니까 자연스럽게 뭐가 강조가 되겠어요? И само собой, поэтому что будут говорить церкви, о чем? Что 11조, подчеркиваю? О 헌금, десятине, о 연목. пожертвовании, 설교에서 приношениях. 돈에 대한 주제가 빠진 적이 То 없는 есть вот 거예요. эта тема, да, о деньгах вообще не выпадает из 그 проповеди. 사람 마음이 어디가 있는 거예요? Получается, сердце этого человека где находится? 돈에가 있는 В 거거든요. деньгах. Да. 그러니까 사람들의 영혼을 걱정하는 것이 아니고 То есть, получается, он не переживает за души людские, да, за спасение их. 그는 사람들의 Да. 주머니에 관심이 있는 Получается, 거예요. его больше интересует карман 그런데 верующих. 경건을 가장하는 거죠. Ну, маскируется под благочестие. 굉장히 선하고 Очень такой добрый, 경건한 모습으로 благочестивый 그런데 сам. 본질적으로 마음 깊은 곳에서는 А по сути, глубоко сердце у него, 그의 관심은 돈인 경우가 его 많습니다. лежит интерес к деньгам и немалый. 그런데 사람들은 А люди 눈치채지 못하죠. что-то не могут сообразить. 그 당연하다고 생각하죠. Считают, что это естественно. 전혀 당연하지 않아요. Абсолютно не является естественным. 전혀 당연하지 않습니다. Совсем не естественно, когда так говорят. 바울이 어떤 태도를 지녔는가 돈에 대해서 Вот каково было отношение Павла к деньгам, к 그리고 당시의 финансам? 설교자들이 돈에 대해서 어떤 태도를 취했는가를 생각해 И 보면 когда подумав вообще в то время проповедующие, как относились к вопросу денег, 우리 материальным, 시대하고는 너무 다 다르다는 것이 분명하게 мы тут же 드러나거든요. обнаружим, что это крайне отличается от того, что сейчас происходит. 복음을 전하는 자는 복음으로 말미암아 살리라고 Что? 하나님이 말씀하셨으니까 Если Господь сказал, что проповедующий благую весть будет жить благодаря этому благовестию, 복음을 전하는 한 поэтому пока ты будешь благовествовать, 살 수 있어요. ты можешь выжить. 주님 Да? 약속이시니까. Это же обещание Бога. 자, 그리고 И 이스라엘 사람들이 우상 숭배에 빠져들어가기 시작했어요. вот когда израильтяне стали подать в идолопоклонство, 그러니까 и 제사장들의 생활이 да, 어려워졌잖아요. из-за этого священникам стало трудно жить. 그래서 다 그 일을 버리고 밖에 나가가지고 Этим 돈벌이 하는 священникам 거예요. пришлось бросить все свое служение, да идти потом зарабатывать деньги. 이것이 더욱더 Да. 깊은 우상 숭배로 이스라엘이 А вот 빠져들어갔던 из-за 원인 중에 этого 하나거든요. как раз еще больше израильтяне подали в идолопоклонство. Вот это было причиной. 그래서 Поэтому 기본적으로 설교하는 사람들, 특히 외부에서 오는 사람들 있잖아요. особенно проповедующие, да, и те, которые приезжают извне в церковь, 영접하는 거 마땅합니다, это 여러분. то, что нужно и хорошо принимать, является естественным для нас. 우리도 그렇게 하고 Мы 있잖아요. уже так и делаем, 뭐 우리는 надеюсь. 거리가 멀어서 У нас дальние 자주는 할 수 расстояния, 없지만은 часто не можем приезжать, там, совершать. 형편에 따라서는 다른 поездки. 지역에 가서 교회 그 설교를 하잖아요. Ну, по ситуации иногда ездим в другие церкви, там 그럼 проповедуем. 그 Да? 교회에서 마땅히 해야 되는 일이 И 뭐예요? тогда вот эта церковь, которая принимает, что она должна делать, естественно? 하루 이틀일지라도 Пусть это на день-два там остаются проповедники. 잠자리를 마련해 줘야 Ну, во-первых, 되고 должны приготовить место, где он должен 식사를 спать. 해결해 줘야 되고 Решить вопрос с питанием 오고 должна. 가는 Да? 차비는 마련해 주는 게 И также 마땅합니다. приготовить транспортные расходы, обеспечить. Это 그거 естественно. 마땅하잖아요. Это нормально. Естественно. 그러니까 최소한 그건 해야 된다는 Минимум 얘기예요. хотя 최소한. бы это, об этом должна церковь 그래서 저희도 이렇게 позаботиться. 순회로 설교할 때는 Поэтому то же самое у нас, когда пастора посещают разные церкви. 아무것도 원치 Да. 않아요. Ничего нам не нужно. 교통비는 주세요라고 얘기를 해요. Вот только 교통비. единственное просим, на транспортные расходы дайте, пожалуйста. 그거는 그냥 공적인 원칙입니다. Это такой общий такой принцип. 뭐 설교자 자신이 나 교통비 주세요 이렇게 말할 수도 없어요. И, честно говоря, даже слух проповедующий не может так говорить, дайте мне деньги на дорогу, потому что все знают, что нужно обеспечить. 주면 감사하게 받고 Дают, с благодарностью 안 принимаем. 주면은 또 Не 감사하게 дают, 돌아오고 опять с благодарностью возвращаемся без ничего. 문제 될 건 Проблем 없어요. нет абсолютно. 그렇게 하고 있어요 실제로. Но на самом деле так и делаем мы. 맞죠? Так ведь? 제가 거짓을 말하는 거 Я не 아니잖아요. говорю только правду. 우리 모스크바 교회도 마찬가지예요. Поэтому и Московская церковь то же самое. 외부에서 설교 오거나 집회 오면은 Когда проповедующий из другой церкви к нам приезжает на семинар, там, 기본적으로 교통비 정도 да, 드려요. ну, по 교통비. крайней мере, мы хотя бы на дорогу даем ему. 그 Да? 이상 뭘 드린 적이 Но 없어요. более чего-то, чтобы дать, нету такого. 뭐 더 드린다고 해서 잘못이라는 얘기는 Хотя я не 아니에요. говорю, что если дать больше, это неправильному. 그렇지만 우리 시대에도 외부에서 설교자가 왔을 때는
Но единственное, что в наше время, когда извне приезжают проповедующие, церковь, 가이오에게 배우는 것처럼 마땅히 대접하는 것이 맞다 그 말이죠. мы должны вот как раз научиться у Гая, да, что, естественно, мы должны их хорошо принимать. 고린도후서 11장. 2 Коринфянам 11 глава. 고린도후서 11장 7절에서 9절입니다. 7 по 9 стихи. 2 Коринфянам, глава 11, стихи 7 по 9, страница 226. 7 по 9 стихи. «Согрешил ли я тем, что унижал себя, чтобы возвысить вас, потому что безбездно проповедовал вам Евангелие Божие? Другим церквам я причинял издержки, получая от них содержание для служения вам, и, будучи у вас, хотя терпел недостаток, никому не докучал, ибо недостаток мой восполнили братья, пришедшие из Македонии, да и во всем я старался и постараюсь не быть вам в тягость». 자, 여기 보면은 이게 바울의 태도거든요. Это отношение Павла здесь мы видим, да? 교통비를 주면 마땅히 받았다 그 말이에요. Если давали ему издержки на дорогу, он, естественно, принимал их. 그렇지만은 그 태도가 뭐예요? Но его отношение, тем не менее, 내가 간 그 교회에 어떻게 해서든지 피해를 안 입히려고 노력을 했다는 он говорит, что я 거잖아요. постарался не быть тягостью тем церквям, которые он посещал. 모든 일에도 그렇게 했다는 То есть и 거잖아요. во всем, 목회를 할 때에. когда ему было пасторское служение, он во всем так старался. 저를 포함해서 Включая меня. 우리 모임의 설교자들이 이와 같은 태도이기를 간절히 바랍니다. То есть я очень желаю, чтобы все проповедующие нашей миссии имели вот такой, держались такой позиции. 관심을 돈에게 돌리지 마세요. Ни в коем случае, чтобы вас не интересовали финансы. 설교자들은 그거 옳지 Если вы 않아요. проповедующие, это неправильно. 결국 그것이 말씀의 변질을 가져오는 И 거예요. в итоге из-за этого слово будет как бы исковерковаться. 돈에 관심을 가지면은요. Когда человек интересуется финансами, деньгами, 머지않아서 말씀이 Да. 변질됩니다. не проходит много времени, уже слово будет искажаться. 왜? Почему? 더 많은 돈을 얻기 위해서 Почему? Чтобы еще больше денег заполучить. 성도들의 귀에 즐거운 말을 하기 Ты 시작해요. стараешься угодить слуху уже верующим, 성도들의 Да. 귀에 즐거운 да? 말. Чтобы им было приятно слушать слова ты будешь говорить. 자, 설교자는 А ведь проповедующий, 하나님의 성경에 기록된 하나님의 말씀을 전하기 위해서 이 자리에 섰는데 он стоит на этом месте, как написано в Писании, чтобы доносить Слово Божие. 쓴소리인 Да. 경우가 많아요. Но бывает, что вместо каких-то нормальных слов говорит горькие слова. 보통은 그래요. Это обычно так. 이사야가 Вот Исаия, 에레미야가 Иеремия, приходится 사도 говорить. 바울이 Апостол Павел. 사람들 귀에 듣기 좋은 얘기 Они что 했습니까? говорили? Угождали слуху людей? 죄에 대해서 Нет. 심판에 Они 대해서 говорили горькие слова о суде, 회개하라고 얘기했잖아요. о грехе. 그게 무슨 즐거운 얘기가 Призывали 되겠어요? покаяние. 반복적으로 가는 곳마다 그 얘기했잖아요. Какие тут радостные для слуха слова? И где бы ни были, они говорили об этом только. 사람들 듣기 좋은 얘기 안 했습니다. Они не говорили слова приятные для слушания. 그런데 재물을 Но 좋아하면은요. когда человек обожает всякое материальное, 조금씩 постепенно, 미세하게 말씀의 변화가 오기 시작해요. незаметно уже в слове его есть изменения. 한 사람의 설교를 들으면 То есть, послушав проповедь одного 그 человека, 사람이 무엇을 지향하고 있는지 알아요. мы можем узнать, к чему он склонен, к чему 대개는 두 가지로 направляется. 나타나요. В основном он в двух аспектах проявляется. 돈을 Либо 사모하는 он, 쪽으로 나타나거나 либо проявляется так, что видно, что он любит деньги. 또 한 가지는 뭐겠어요? А еще одно, как вы думаете, в чем? 자기를 높이는 쪽으로. Себя хочет возвышать. Вот 이렇게 эти- 설교가 말씀이 변질이 되기 시작해요. вот так вот проповедь и слово начинает искажаться. 그러니까 자기를 높이는 쪽으로 가려면 어떻게 하죠? А чтобы себя возвысить, что нужно делать? 교양 있는 말, Ну, говорит, благородные такие слова, 학문적인 말, да? 학문적인 말, Где много знания. 뭔가 이런 쪽에 Да. 꾸밈이 생기기 Вот 시작해요. начинает этим всем украшать. 왜 그럴까요? А почему так делает? 예수님 그렇게 말 안 했습니다. Иисус ведь так не делал. 사도 바울 얼마나 지식이 Да. 많아요. Апостол Павел, это был высокообразованный 그런데 사도 바울이 человек. 지적인 Да. 설교를 했습니까? Он что, 학문적인 설교를 Какие-то он 했습니까? умные слова, проповеди он читал, 아니죠. где много знаний. 그냥 Нет ведь. 일상 사람들이 하는 대화처럼 얘기를 했던 거예요. Нет, они говорили, как обычно идет разговор между людьми. Так? 교회 안의 설교도 마찬가지예요. Поэтому и проповеди церкви должны быть такими. 학문적일 필요가 전혀 없어요. Абсолютно не нужны эрудированные какие-то проповеди. 성경을 Да. 학문으로 우리에게 하나님이 전해준 게 아니잖아요. Потому что не в виде эрудиции, да, вот нам донесена эта Библия. 그냥 평범한 Да. 이야기로 전했던 Это в виде 거니까. простого слова, простого 보통 рассказа. 사람들이 쓰는 말로 아주 쉽게 말하는 게 제일 좋은 거예요. Очень простыми словами сказано, как обычно люди привыкли говорить. Это самый лучший
способ. 근데 마음이 잘못되면은 Но когда у тебя сердце уже проблемы, 말씀의 변질이 Да. 시작이 된다 그 вот 말이에요. тогда уже начинается вот изменение в слове, 시간 지나면 в плохом смысле. 시간 지나면 전혀 다른 곳에서 И 있어요. по прошествии времени он стоит совершенно в другом месте, 여기 несуразном. 8절에도 보면은 Также в 8 стихе здесь. 어찌됐든 이런 설교자들을 영접하는 것은 마땅한 일이다 그랬어요. 8절에. В 8 стихе написано, что это естественно, что нужно вот таких проповедующих принимать хорошо. 왜? Почему? 이는 우리로 진리를 위하여 함께 수고하는 자가 되게 하려 함이라. 자, 이렇게 돼 있잖아요. 아니, 저기 8절에. В 8 стихе. 본문 8절인가요? В 8 стихе нашего основного текста. «Итак, мы должны принимать таковых, чтобы сделаться с поспешниками истине». 요한은 이것이 영접이 마땅하다 그랬고 Итак, Иоанн считает, что это нормально вот так принимать людей, 우리가 진리를 위해서 함께 수고하는 자가 되게 하기 위해서다는 거죠. чтобы сделаться с поспешниками истины, то есть чтобы вместе потрудились ради истины. 복음 전하고 있는 자에게 Проповедующему человеку, 냉수 한 если 잔을 подадим 대접을 했어요. хотя бы чашку холодной воды, 따뜻한 인사를 했어요. очень тепло поприветствовали Что мы его. делаем? Тем самым, что мы делаем? 복음에 함께 참여하는 Мы 거예요. также 그게. становимся с поспешниками благовестия. 함께 수고하는 Да? 것이 되는 거예요. Вместе трудимся для благовестия, вместе 자, участвуем. 그러니까 결국 뭐가 중요한 줄 Поэтому 아세요? знаете, что является в итоге важным? 여기 함께라고 했잖아요. Но 함께. когда вот, чтобы сделаться с поспешником, это вместе получается, 구원받기 да? 전에 우리는 철저하게 야예요. 야. Вот до получения спасения мы четко представляли только я из себя, 자, да? 근데 А 구원받으면 уже после спасения 복음 전하는 Да. 무리 가운데 속해야 되는데 мы уже принадлежим к народу, который стоит в 여기 благовестии. 함께라는 말이 무슨 И 말이에요? вот что означает с поспешниками вместе, 야에서 무의로 что 바뀌어야 되는 я 거예요. теперь уже от я перехожу к мы. 그러니까 신앙생활을 잘하는 사람은 무의 속에가 있는 거예요. И 무의 поэтому, 속에가. кто преуспевает в духовной жизни, он всегда относит себя к мы. 무의가 Да. 되지 못하면 А у тебя не получается быть мы. 신앙생활 잘 Да? 못하고 있는 Значит, 거예요. у тебя неуспех в духовной 무의가 жизни. 되어서 함께 자라가거든요. Потому что став мы, да, мы вместе растем. 베드로전서 4장 9절에 보면은 1 Петра 4:9. 서로 대접하기를 원망 없이 하라고 되어 Будьте 있습니다. страннолюбивы друг к другу без ропота, да, сказано. 히브리서 13장에 보면은 Также к евреям 13 главе. 손님 대접하기를 잊지 말라. Страннолюбие не забывайте, там тоже есть. 이로써 부지 중에 천사를 영접한 이들도 있다 Ибо через 그랬거든요. него некоторые, не зная, оказали гостеприимство ангелам, написано. 자, 그래서 Поэтому- 진리 안에서 행한다. Пребывать в истине. 이것이 굉장히 값어치가 있는 Это, 거예요. такую ценность это имеет. 자, 진리라는 말은 교리적인 시험이 있어요. Вот смотри, 진리. когда мы говорим истина, да, здесь что имеется в виду? Момент, значит, учение входит 근데 сюда, 행한다는 доктрины. 뭐예요? А уже поступать по истине, что 이제는 означает? 교리적인 시험이 아니고요. Здесь уже тут нет экзамена на знание, 내 учение. 삶의 시험, 생활의 Уже 시험이에요. экзамен, насколько как ты живешь 이거 두 уже. 개는 연결이 돼 있는 И 거예요. все эти понятия взаимосвязаны. 진리가 먼저고 Сначала истина, 그 결과로 행함이 뒤따라오고 и как результат уже следуют поступки, дела. 이것을 강조하는 것이 야고보서잖아요. Вот и Яков как раз подчеркивает это. 믿음과 행함이 함께 일하는 거예요. Что вера и дела работают вместе. 구원은 복음을 믿을 때 구원받지만 А спасение мы получаем, когда уверуем в благую весть. 그 Да? 구원의 결과로 А как результат этого спасения 선한 행동은 뒤따라 나오게 돼 있는 уже 거예요. 이건 за 필연적인 관계예요. этим неизбежный процесс, когда ты совершаешь добрые 그래서 дела. 그 행함이 값어치가 있고 구원을 증거하는 겁니다. Эти дела имеют как раз ценность, да, они свидетельствуют о твоем спасении. 그런데 설교자에게를 섬긴다 이 말은요. И вот эти слова, что ты служишь проповедующему, 하나님의 나라를 확장하는데 같이 동참했다 그 это 말이거든요. означает, что вместе соучаствовал в распространении или расширении Царства Божьего. 이것이 하나님을 사랑한다는 증거가 되는 거예요. А это доказательство, что ты любишь Бога. 복음 전하는 곳에 함께 하는 것이 하나님 사랑한다는 증거입니다. Когда ты вместе находишься в месте, где благовествуют, это доказательство, что ты также любишь Бога. 주의 이름으로 어린아이 하나를 영접을 해도 주님을 영접하는 것과 같다고 Если 말씀하셨습니다. написано, что когда от имени Господа ты привечаешь одного младенца, это равносильно тому, что ты привечаешь самого 형제 자매들을 Господа. 누구로 대해야 되느냐? Как ты должен воспринимать братьев и сестер? 주님처럼 대해야 Как 돼요. Господа. 예수라고 생각하고 대해야 되는 Потому что 겁니다. думать, что брат и сестра – это Иисус Христос, и нужно, соответственно, к ним относиться.
그렇게 선행이 많아질 때에 Когда столько много добрых дел будет в церкви, 교회 안에는 풍요로운 신앙생활이 뒤따라올 거예요. тогда обязательно духовная жизнь будет во всем изобилии, богатстве церкви. 그로 인해서 하나님 나라도 확장이 되는 И тем 겁니다. самым, конечно, расширяется Царство 자, Божие. 그런데 슬프게도 Но, что печально, 이제 디오드레베에 대한 얘기도 기록이 돼 있어요. написано также и о Диатрефе. 9절부터 11절입니다. 본문 Читаем с 요한상서. 9 по 11 стихи. «Я писал церкви, но любящий первенствовать у них Диатреф не принимает нас. Посему, если я приду, то напомню о делах, которые он делает, понося нас злыми словами и недовольствие с тем, и сам не принимает братьев, и запрещает желающим, изгоняет из церкви. Возлюбленный, не подражай злу, но добру. Кто делает добро, тот от Бога, а делающий зло не видел Бога». 자, 디오드레베에 대한 책망과 경고가 기록이 돼 있는데 Тут мы видим, как он обличает, предупреждает о таком человеке, как Диатреф. 이 교회 가운데서 영향력이 꽤 있었던 사람인 것 같아요. Видно, что 디오드레베가. это Диатреф все же имел какое-то влияние в этой церкви, так ведь? 자, 디오드레베는 Вот этот Диатреф, 사도들의 영향력이 자기 교회에 미치는 게 싫어요. он не хотел, чтобы вот апостолы приходили в его церковь, да, и там оказывали влияние на верующих. 사람들이 자기에게 집중하는 것이 좋지. То есть любому человеку хочется, чтобы на нем концентрировали внимание всегда. 외부에서 오는 설교자에게 관심 두는 것이 싫다 그 말이에요. 따라가는 게 싫다 그 말이에요. Поэтому он не хотел, чтобы из нее приходили проповедующие, да, оказывали влияние, чтобы вдруг люди не последуют за ними. 그래서 밖에서 오는 설교자들을 접대하지 않았다. И он не принимал вот этих братьев, которые приезжали к ним проповедовать. 그리고 접대하는 사람들이 있으면 А если есть люди, которые принимают их, 그 사람을 낙인 찍어버리고 то есть он как бы печать ставил на них, да, и 그 사람들을 교회 가운데서 쫓아내버렸다 그 말이에요. изгонял вот этих людей из церкви. 매우 교만한 사람이었다 Сколько 그 был горделивым 말이거든요. человеком, надменным. Да? 슬프지만 이런 사람들도 있다는 거예요. То есть печально, но есть такие люди. 이런 얘기를 Вот 전에 зачем 들으면 нужно 얼마나 было здесь записать тогда? 안타깝겠어요. Когда мы читаем, очень жаль бывает. 사도들이 Да? 이런 얘기들을 들었을 때에 Когда вот апостолы слышали об этом, 얼마나 마음 представляете, 아프겠느냐 그 насколько у них 말이에요. болела душа, 그런데 представляете? 유감스럽지만 디오드레베 같은 사람들이 있었다는 거죠. Но, к сожалению, вот и были такие люди, как Диатреф. 성경에 기록할 만큼 이거는 Да. 중요한 문제였던 Значит, это был 거예요. важнейший вопрос, что нужно было записать это в Библии. 9절에 В 보면은 9 стихе. 디오드레베가 어떤 사람인지 каким был? 나타나 있죠. То есть 9 дальше Диатреф, какой был человек, мы узнаем. 으뜸되기를 좋아하는 Любил 디오드레베. первенствовать, любил он. 으뜸되기를 좋아한다. Что такое быть? 내가 Любил. 높임을 받아야 된다 그 Это 말이에요. означает, что я должен, чтобы меня возвысили. 외부에 어떤 누구도 나보다 그 높임을 받으면 안 돼요. Ни один из них приходящий не должен быть, не должен возвышаться, его не должны возвышать. 이런 태도를 지닐 수가 있어요, 실제로. На самом деле человек может вот такую позицию занимать, чтобы 그래서 только он первенствовал. 항상 조심해야 돼요. Поэтому насколько нужно быть всем осторожным, 말씀 전하는 внимательным, 사람들은요. особенно проповедующие слово. 듣는 사람들도 조심해야 돼요. И тоже слушатели должны быть 야고보서 внимательны. 3장 1절에 В Якове 3:1. 내 형제들아 Братья мои, 너희는 선생된 우리가 더 큰 심판 받을 줄 알고 많이 선생이 되지 말라. немногие делайтесь учителями, зная, что мы подвергнемся большему осуждению. 말씀을 전하는 사람들은 더 큰 심판을 받는다. То есть больше осуждения ожидает проповедующих слова. 자기 개인뿐만 И 아니라 не только его одного, 자기가 전했던 말씀과 말씀을 들은 사람들의 모든 것까지도 판단하겠다 그 то есть 말이잖아요. Бог судит также всех людей, которые слушали его слово. 그래서 понимаете? 많이 선생이 되지 말라. Поэтому не стремитесь стать учителями. 근데 디오드레베는 Но вот этот Диатреф, 많이 선생된 거예요. он 으뜸 как 되기를 раз 좋아한 был 거잖아요. среди многих, который хотел стать учителем. 그 10절에 В 보면은 10 стихе. 저가 악한 말로 우리를 편론했다 그랬잖아요. «Понося нас злыми словами» написано. 근거 없이 비난했다 그 То 말이에요. есть 근거 без 없이. всяких оснований он их обвинял. 그러니까 설교하러 온 사람이 Представляете, человек приехал 어떤 проповедовать. 잘못도 없는데 Вообще он ни в чем не виноват, ничего плохого не сделал. 근거도 없이 그 사람이 이러저러한 잘못을 했다는 둥 Но без всяких оснований стали поносить, что вот он такое плохое делает там. 비난하는 말을 만들어내서 퍼뜨린다 그 Специально 말이에요. 지금. выдумывали слова, обвиняли, еще распространяли эти слухи. 그것도 부족해가지고 Еще мало было этого. 접대하고자 하는 사람들을 Вот тех людей, которые принимали, да, и этих людей, 금지.
Все, запрещали им. 우리 사람 아니니까 금지시키고 Они говорят, это не наши люди, запрещали 내어 쫓는다. и выгоняли из церкви. 이것이 악하지 않습니까? Это разве не злое дело они совершали? 디오드레베의 교만한 마음이 이렇게 드러난 Вот 거예요. таким образом, вот эта гордыня, вот эта Диатрефа таким образом проявлялась. 그래서 요한 3서의 핵심이 되는 절이 어디냐면 바로 Вот 11절이에요. как раз главный стих, вот это третье послание, написан в 11 стихе. 지금까지 얘기한 모든 것의 주제는 바로 Когда 11절이거든요. главная тема всего, что было, о чем сказано до этого, заключена в 11 стихе. 같이 한번 읽어봅시다. Читаем. «Возлюбленный, не подражай злу, но добру. Кто делает добро, тот от Бога, а делающий зло не видел Бога». Вот. 사랑하는 자의 악한 것을 본받지 말고 Возлюбленный, не подражай злу, 선한 것을 본받으라. но добру. 자, 사도 요한이 훗날 직접 방문해서 판단할 것을 얘기합니다. Здесь 경고합니다. как бы заранее предупреждает, что апостол Павел потом посетит вновь эту церковь и будет судить 그리고 насчет этого. 교회 안의 형제 자매들은 그런 악한 행동에 결단코 참여하지 말라고 얘기하고 И 있습니다. также он говорит о том, что братья и сестры ни в коем случае не участвовали в таком зле. 자, 악한 것을 본받지 말라. То есть не подражай злу. 여기서 말하는 악한 것이 구체적으로 뭐예요? Вот конкретно под злом что здесь имеется в виду, как вы думаете? 외부에서 오는 설교자를 접대치 않는 것. Когда не принимает приходящих со стороны проповедующих. Это зло. 고의적으로 그렇게 하는 겁니다. Еще специально, 고의적으로. намеренно это делали. 그리고 И 비난하는 거죠. обвиняли, 거짓된 비난. поносили, то есть, да, вот это. 그렇지, 그런 ложное. 사람이 아닌데 저런 사람이라고 얘기를 하는 거예요. Ложное обвинение, когда выдвигали, что этот человек на самом деле не такой, но они говорили, вот такой-сякой. 그런 일을 안 했는데 저런 일을 했다고 말하는 Либо 거예요. этот человек вообще этого не сделал, они говорят, нет, он это 즉 делал. там. 거짓말하는 То есть 겁니다. они лгали на них. 거짓말로 판단을 하고 Ложное суждение, оценку давали. 아예 대접을 안 해요. 대접을 금해버리고 Вообще не принимали, они даже запрещали 우리는 принимать. 당신의 설교 필요 없다. Мол, нам не нужны ваши проповеди. 이렇게 되는 거예요. Вот так, чем занимались. Занимался Диатреф. 그것이 악한 일이다. И это зло было пред Богом. 악한 거 본받지 말라. Не подражайте этому злу. 그러면 선한 것을 본받으라가 뭐예요? Но что означает тогда подражайте добру? 가이오처럼 행하라 그 말이에요. То есть 가이오처럼. поступайте как Гай, 외부에서 오는 설교자를 как он принимал вот этих приходящих проповедующих. 마땅히 영접하라 그 말이잖아요. Вот, соответствующим образом нужно принимать. 마땅히 영접하라. Принимайте соответствующим образом, как следует. 마땅히 영접을 하면은요. И когда человек, естественно, принимает их, 영접받은 사람의 사역이 달라져요. тогда служение этого человека, проповедника, да, он будет отличаться. 더욱더 자원하는 마음으로 더욱더 Да. 기쁨으로 Он 사역을 еще 하게 с 돼 большей 있어요. радостью будет дальше служить, с доброхотным сердцем. 그러니까 힘을 불어 넣어 줄 것이냐, 힘을 뺄 Да. 것이냐. Получается, все зависит от их служения, то есть от их принятия, да, либо придаешь ты им силы, либо отнимаешь силу 영향을 проповедующего. 미치게 돼 있어요. То есть влияние 그래서 оказывается. 악한 자들, 이런 악한 거 본받지도 말라. Поэтому Иоанн говорит, не подражай злу, 선한 것을 본받으라. но добру. 자, 그래서 결단코 본받아서는 안 된다고 Ни 얘기를 в 하고 коем 있습니다. случае здесь говорится о том, нельзя брать пример с таких людей. 하나님의 나라는 말에 있는 것이 Царство 아니에요. Божие не в слове ведь, 능력에 있는 거예요. а в 능력에. силе. 아무리 유창하게 설교를 해도 И как бы ты бегло там не проповедовал, 그 да, 삶이 증거하지 свободно, 못하면 но если жизнью ты не доказываешь, не подтверждаешь 그건 свои 아무것도 아닌 слова, 거예요. тогда твои проповеди это ничто. 아무것도 Да? 아니에요. Ничто буквально. 말을 더듬어도 Ну пусть ты где-то заикаешься, 그 말을 Да. 듣고 но чтобы люди, слушая твои 마음의 слова, 감동을 입고 они были вдохновлены 내 твоим 삶을 그 словом. 말씀 쪽으로 Да. 바꿔가려는 마음이 생기고 И возникает у них желание, да, я буду жить по слову, буду 그리고 менять 바꾸어 갈 свою 때에 жизнь. И когда реально это в жизни случается, 말은 더듬었지만 그 설교는 Да. 최고로 좋은 설교가 хоть и 되는 речь 거예요. была не свободная, но тем не менее это была лучшая проповедь. 하나님이 그 설교를 사용하느냐 사용하지 않느냐의 문제입니다. Вопрос только в том, вот Бог будет использовать эту проповедь или нет. 사람들은 그거 판단 안 하죠. А люди об этом не думают. 지금 전해지는 이 말이 Вот эти слова, 어떠한가만 따지고 있어요. какие сейчас я слушаю, ну какие это слова для меня. 그 들었던 말씀이 나를 어떻게 Да. 바꿨느냐까지 봐야 되는 На 겁니다. это только смотрят. А вот нужно еще смотреть дальше, как эти слова поменяют мою жизнь. 보통요. Обычно 성령이 역사하지 않는 설교는요. есть такие проповеди, где нет действия Духа Святого.
듣기 아주 좋고 Они очень бывают часто 교양 приятными. 있고 Благородные слова. 멋진 러시아 там, 말일 да. 테고 Замечательная 뭐 русская речь там 그래서 будет. 그 да. 자리에서 나를 잠깐 일어서게 만들어요. И буквально я всплываю с места, когда слышу такую проповедь. 근데 다시 주저앉아요. 그 А 자리에. потом опять сажусь на это 무슨 место. 말이냐면 Приземляюсь. Это о 들을 чем 때는 говорит? 좋았는데 То есть, когда слушал, было приятно 내 слушать, 마음에 да? 박힌 게 없어요. Но ничего мне не отложилось в душе 그러니까 моей. 교회당 문지방 넘어서는데 И как только выхожу из церкви, 새로운 내가 아니라 어제의 나인 거예요. вместо того, чтобы обновиться, я такой же, как был вчера. 변화가 없는 거예요. 변화가. Нет никаких перемен от этой 그것이 проповеди. 능력이 없는 Это 설교거든요. получается, это проповеди нет силы. 여러분 하나님의 나라는 말에 있는 것이 아닙니다. Ведь Слово Божие, Царство Божие не в слове, 능력에 있는 поймите, 거예요. а в силе оно. 내 지식이 내가 알고 있는 지식이 Чтобы мои знания, которые я имею, 내 삶의 행위와 많이 일치할수록 더 좋은 거예요. чем больше буду совпадать с своими делами, с моей жизнью, тем лучше. 세상에 살다 보면 말 잘하는 사람들 Сколько 많잖아요. миру мы увидим замечательных людей, которые прекрасно говорят. 근데 행동은 Да? Но посмотришь 뒤에서 행동은 전혀 다른 на 사람들 있죠. поступки, дела, это совершенно другие 우리는 그런 люди. 사람들을 보며 비웃습니다. И мы смеемся, глядя на таких людей. 하나님도 그렇게 하셔요. Наверное, Бог так и делает. 강단에서 설교는 잘할지 몰라도 Может быть, с кафедры он замечательно 사람들과 проповедует. 대화할 때 성경 얘기를 멋지게 얘기할 수 있을지 몰라도 Общаясь с людьми, он замечательно говорит все, что связано с Библией. 작은 상황 하나 속에서 Но даже маленькой какой-то ситуации, 그 사람의 진짜 Да. 태도가 드러나요. когда его четко я уже видно, да? 우리는요, 어떤 상황 속에 놓이기 전에는 Но до того, как оказаться в какой-то ситуации, мы 자기 자신도 자기가 어떤 사람인지 착각할 수 있는 거예요. можем заблуждаться, да, о себе, какой я человек, пока не столкнемся с чем-то. 자, 그래서 Поэтому 여기 디오드레베는 вот это диатреф, 그리스도의 성품인 겸손이 없었잖아요. вот и не имел вот это Божье естество, вот это смирение. 사단의 성품인 Да. 교만을 가지고 Он имел 있었잖아요. вот это естество сатаны, гордыня была у 보통 него. 설교자나 지도자들이 범하기 가장 쉬운 잘못 중에 하나가 바로 Вот как 이겁니다. раз вот эта типичная ошибка, да, которую могут допускать проповедующие либо пасторы, 으뜸되기를 좋아하는 것. когда вот любят первенствовать. 형제 자매들을 향해서는 이렇게 하라고 하고 저렇게 얘기를 하지만 Ну, обращаясь к братьям и сестрам, они говорят, делайте так, делайте это. 자기 자신을 쳐서 복종시키는 것은 아주 А 게을리한 вот 거예요. очень ленится, чтобы усмирять и порабощать 그러니까 그 себя. 사람은 항상 똑같아요. И поэтому этот человек все время один и тот же. 자기는 진보가 없는 거예요. У самого нет никакого прогресса. 그러니까 자기 가정은 또 어때요? А как с семьей его? 가정도 Также семья. 별로 성경적이지 않게 되는 거예요. Особенно не живет библейской жизнью. 그건 자연스러운 결과예요. Это естественный результат, конечно. Какой глава семьи. 자녀들은 어때요? А как дети его? 자녀들도 별로 성경적이지 않아요. также и дети 이런 형태로 삶이 진행이 돼요. Сильно не заморачиваются жить библейской жизнью. Вот такая жизнь в них. 말씀 전하는 사람을 세울 때에 А когда ставят, да, проповедующего слова, 그 조건 중에 назначают, 하나가 뭐냐면 знаете, что является одним из условий? 자기 가정을 Да. 잘 다스려야 된다. Насколько он хорошо умеет править своей 불순종하는 семьей. 자녀가 없어야 된다. Чтобы в семье не было непослушных детей. 이것이 조건 중에 중요한 조건 중에 Вот 하나예요. это одно из важных условий, прежде чем его поставить 내 가정을 다스리지 проповедника. 못하는 사람이 Если человек не умеет управлять своей семьей, 교회 да, 안에서 뭘 что 해요? он может делать в церкви? 내 가정도 다스리지 못하는 사람이 나라를 위해서 무슨 일을 하냐고요? Либо не умеющий управлять своей семьей, что он может сделать для государства? 모든 일에는 순서가 있는 То 거예요. есть во всех делах есть свой порядок. Да? 자신을 Сначала себя. 올바른 그리스도인의 모습을 갖춰야 되고 Ты должен стать правильным христианином. 동시에 Да. 자기 가정도 В то же время и семья твоя, чтобы 그리스도인의 가정으로 가꿔야 되는 것이고 была христианской семьей. 이 사람이 외부로 나가서 И чтобы этот человек, уже выйдя из семьи, 한마디라도 할 수 да, 있는 거예요. может иметь право что-то 그 말의 сказать. 힘이 강력한 거거든요. Вот эта сила тогда будет в его словах. 맞죠? Так ведь? 자기 가정은 엉망인데 А это там беспорядок в его семье, 밖에 на가서 а вот вне семьи, 무슨 말을 해요? что он может сказать? 특별히 설교자라면 Особенно, если он проповедующий слово. 무슨 말을 할 수 Что 있냐고요. он им, какое право имеет что-то говорить? 자기 입에서 하는 말 전부가 다 자기 양심에 걸림이 되는데 무슨 말을 담대하게 Если 하겠냐 все 그 слова, 말이에요. которые он будет говорить, они только вызывают угрызение совести, поэтому как он может в дерзновении говорить Слово Божие? 그럼에도 불구하고 말을 한다는 것은 Но все равно, если то, что он говорит, все равно, да, 위선이잖아요. это будет полное лицемерие, 그렇지 показное. 않습니까? Разве нет?
위선이라는 것이 뭐 특별한 것이라고 Вы 생각하십니까? думаете, что лицемерие это что-то особое? 목회자는 그런 위선을 할 수가 Ну, 있고 как раз пасторы могут проявлять такое лицемерие. 그리스도인 형제 자매도 동일한 위선을 할 수가 있잖아요. Также христиане, братья и сестры, тоже могут пасть в такое лицемерие. 성경에 이런 말씀이 있다고 입으로는 말해요. Устами будем говорить, что в Библии есть такие слова. 그런데 Да? 이해관계가 돈의 문제가 딱 걸리면은요. Но когда, допустим, что-то будет связано с вопросом денег, 일 카페이가도 손해 보려고 안 해요. ты ни в коем случае не хочешь потерять урон даже в виде одной копейки. Ты проявляешь жадность. 절대로 손해 안 보려고 그래요. Никакого урона я не хочу понести. 이게 무슨 그리스도인이냐 그 Какой-то 말이에요. христианин. 입술만 천국 갈 수 있을까요? Ну что, уста только могут попасть в Царство 그런 일은 Небесное? 없겠죠. Такого вряд ли будет. 그래서 우리가 우리 자신을 조금 Все же нужно оглядываться на себя 이 иногда. 본문이 설교자들에 대한 설교자의 접대 문제이지만 결국 우리의 문제인 거예요. Вот это третье послание затрагивает вопрос, как принимать проповедника, но в итоге касается всех нас. 그리고 설교자가 교만하면은 성도들에게 미치는 좋지 않은 영향이 아주 크게 돼 있어요. Когда превозносится проповедующий, он очень плохое влияние оказывает на братьев и сестер. 사도 베드로가 말하잖아요. Апостол Петр так говорил. 베드로전서 5장에 보면은 1 Петра 5 главе он говорит. 너희 중에 있는 하나님의 양 무리를 치되 Вот пасите Божье стадо. 주장하는 자세를 취하지 Но ни в 말고 коем случае нельзя там указывать, настаивать на своем. 오직 양 무리의 본이 되라. Но будьте примером для стада. 양 무리의 온전한 본이 못 된다는 거를 누구든지 알아요. Любой человек, 설교자는. проповедующий, знает, что он не может быть сейчас совершенным примером для стада. 양 무리의 본이 되라 이 말씀을 딱 읽었는데 Вот, допустим, он читает, ты должен стать примером для стада. 그래 내가 양 무리의 본이지 Да, я же как раз и пример для стада. 이렇게 말할 수 있는 설교가가 있습니까? Находится ли человек, проповедник, который мог бы так с уверенностью сказать? 자신의 연약하고 부족함을 알고 Нет, он знает о своих трудностях, недостатках, то есть 하나님께 무릎 꿇고 слабых сторонах. Он должен преклонить колени перед 더 Богом 합당한 모습으로 나아가도록 해야지요. и стараться, чтобы все же быть соответствующим 여기 проповедником. 주장하는 자세를 취하지 말라. То есть, 주장하는 자세. чтобы у вас не было такого, что вы будете настаивать на своем. 뭐든지 자기 마음대로 하려고 그래요. Когда все хотят по-своему делать. 그 틀린 자세예요. 틀린 Это 자세. неправильная позиция. 행동을 그렇게 하라 그 말이에요. Вот. Поступать нужно так. 그래서 디오드레베를 책망을 하고 있습니다. Так мы видим обличение Иоанна, этого Диатрефа. 근데 이제 생각을 해보세요. Теперь давайте подумаем. 디오드레베가 과연 그러면 Хорошо, тогда это Диатреф. 구원받은 사람들 가운데 있는데 Вот он же находится среди спасенных людей. Так? 구원받은 사람이겠는가? Он вообще спасенный сам-то? 여기 보면은 Здесь мы читаем 11절에 в 11 стихе. 선한 것을 본받고 악한 것을 본받지 말라 그랬죠. Так, не подражай злу на добру. Дальше. 선을 행하는 자는 Кто делает добро, 하나님께 속하고 тот от Бога. 악을 Да? 행하는 А 자는 делающий зло 하나님을 배웁지 не 못하였느니라. видел Бога, не видел. 무슨 말이에요 이게? Теперь, что это означает? 하나님 본 적 없다 그 말이잖아요. То есть не видел Бога никогда, да? этот 하나님께 человек? 속하지 않았다 그 Не 말이잖아요. принадлежит Богу, не от Бога. 경건을 가장하고 То есть маскировался под благочестие, 교회 안에 같이 있었는데 вместе со всеми находился в церкви, 이 행동을 통해서 но через его дела, 자기가 поступки, 누구인가를 그대로 Да. 드러냈죠. он как есть показал, кто он, так ведь? 그는 영향력이 큰 Да, он был 사람이었지만 очень влиятельным человеком, 목소리가 큰 사람이었지만 교회 안에서 в церкви возвышал голос свой, 하나님을 배우지 못했다. но не видел Бога. 그는 구원자가 아니었다 그 Значит, он 말이에요. не спасенный. 그래서 이런 일이 있었다 그 Вот поэтому 말이에요. вот это происходило там. 큰 경고죠. Это большое 12절 предупреждение. 읽어봅시다. 12절. Предостережение, 12 стих теперь. А Дмитрий засвидетельствовали всеми и самою истиной. Свидетельствуем также и мы, и вы знаете, что свидетельство наша истина. 자, 이제 데메드리오를 천거합니다. 추천합니다. Теперь он рекомендует Дмитрия. 그러니까 사도 요한이 지금 가이오에게 Иоанн 데메드리오를 추천하는 거예요. представляет Дмитрия вот этому Гаю. 그가 어떤 사람이에요? Рекомендует его, говоря, что о нем, 그는 진리에게도 증거를 받았다. что засвидетельствовано о нем всеми и самою 자, истиною. 교리적인 시험을 통과한 То 거예요. есть он уже сдал экзамен на вот знание учения, да, 복음의 доктрину. 진리를 믿었고 Он верил истину благой вести, 순종하는 사람이에요. жил в послушании. 말과 삶이 일치하는
То есть его 그죠? жизни, да, слово и жизнь, они совпадали. Его слова и жизнь. 루터가 종교 개혁을 했을 때는 Вот когда Лютер совершал религиозную реформацию, 교리적인 개혁 쪽에 강조가 있었어요. то есть она 교리적인 개혁. подчеркивала, да, что идет вот реформация насчет слова, насчет доктрины учения. 이쪽에 강조점이 있습니다. Вот, то есть, значит, подчеркивалось это. 그런데 사람들이 그 이후로 변화의 속도가 더딘 거예요. Но после этого, да, вот перемены у людей, вот скорость перемен у людей замедлилась. 그래서 И 독일의 경건주의라는 운동이 일어나고 150년 뒤에 поэтому спустя 150 лет в Германии появилось вот такое движение благочестия. 종교 개혁 이후에 교회 역사 속에서 꽤 의미가 있는 То есть вот 운동이에요. это вот история христианства после религиозной реформации, вот это движение за благочестие имело все же значимый вес. 오늘날 교회의 일반적인 모습들은 이들의 영향을 받고 있는데 Если общий облик посмотреть нынешних церквей, как раз эти церкви под влиянием вот их. 경건주의는 Значит, движение за благочестие. 삶의 개혁 쪽에 강조점이 있는 거예요. Там они что подчеркивают? Что в жизни должны быть происходить реформации, перемены. 루터는 А Лютер, 복음 회개하고 복음을 믿어서 하나님의 자녀가 된다 그랬어요. он же говорит, нужно покаяться, уверовать в Евангелие, и ты становишься детем Божьим. 이쪽이 강조가 돼 있어요. Он же это подчеркивал. 150년 뒤에 똑같은 독일에서 Да. И тоже Германия, уже 150 лет спустя всего лишь, 그리스도인이 된 사람은 христианин, кто стал, 그리스도인답게 사는 삶이 있다는 거예요. все должен жить, как подобает христиану. 우리는 그런 기준에 미치지 못하는 삶을 살고 있다고 독일 국민들을 И он 책망하잖아요. обличал немецкий народ, что вот мы сейчас не живем вот так, как нужно жить. 이것이 문제인 것 Да. 같아요. И мне кажется, вот это и есть проблема 우리 러시아의 основная 문제가 у 뭐겠습니까? христиан. Вот в России сейчас какая проблема? 딱 두 가지예요. 똑같아요. Вот то же самое, две проблемы сейчас. 참된 구원의 믿음이 부족하다. 구원의 То есть, 확신이 부족하다. Вот не хватает уверенности спасения, да, вот этой истинной веры не хватает еще, 하나님도 믿고 спасенной. 예수님의 십자가도 믿는데 Вот веруют в Бога, веруют в крест Иисуса Христа. 참된 구원의 아, 확신은 부족해요. А вот почему-то не хватает уверенности в истинном спасении. 그리고 실제로 삶 속에서는요. А еще и реально в своей жизни 참된 그리스도인의 삶의 모습들을 보기가 힘들어요. очень сложно увидеть облик истинного христианина, как они живут. 교회 안에는 나오지만 Хоть в церковь ходят, 실제로 삶 가운데서 а вот реально в своей жизни 정말로 세상 사람과 다른 또렷이 구별되는 삶을 살아가는 그리스도인이 매우 적다 그 말이에요. разницы не видно, да, что в миру, что в церкви, да, то есть таких христиан очень мало. 이것이 항상 И это всегда 교회의 было 문제였던 것 같아요. проблемой для церкви, мне кажется. 우리 러시아도 동일한 걸 겪고 있다고 저는 생각합니다. Поэтому я считаю, что в России такие же проблемы, как и раньше были. 제 견해입니다. Это мое личное мнение. 성경에 없는 거니까 В Библии нет этого, 다른 의견 가져도 괜찮아요. но я думаю, что свобода мнений. 자, 그다음에 두 번째로 Второе. 성도들에게도 인정을 받았다. Дмитрий 데메드리오는 был признан также перед 여기 верующими. 못 사람에게 그럴 때 교회 안의 사람을 얘기하는 거예요. Когда говорится засвидетельствовано всеми, то есть имеется в виду людьми, находящимися в церкви. 그러니까 진리의 증거가 있고 그다음에 교회 내부적으로도 ин정을 받은 사람. То есть этот Дмитрий был признан внутри церкви и самой истины засвидетельствовал. 그리고 다른 설교자들에게도 인정을 받았어요. И также другие проповедующие признавали его. 다른 설교자들도 이 데메드리오를 인정하잖아요. 요한 같은 사람. Вот такие, как Иоанн. Вот мы видим, да, что они признают такого проповедующего, как Дмитрий. 그래서 마땅히 섬기고 영접해야 될 진짜 설교자가 누구냐 그랬을 때에 И когда мы спросим, а вот кто такой настоящий проповедник, которому нужно реально служить и 여기 которого нужно 12절에 принимать? 세 가지 조건을 지금 얘기를 하고 있는 Вот как 겁니다. раз в 12 стихе мы должны увидеть три условия. Понимаете? 복음의 진리를 믿고 순종하느냐, Тот, который верует в истину благой вести, живет и соблюдает ли 믿음뿐만 это. 아니라 행위도 있느냐 그 말이죠. То есть имеется в виду не только вера, но и есть и дела. 말과 행동이 일치하느냐. Насколько слова и поступки совпадают. 그 두 번째는요. И второе, 성도들 때 그의 믿음을 인정하고 본을 삼느냐. насколько вот святые верующие церкви, да, тоже признают его и берут пример всего веры. 그리고 다른 설교자들도 И далее третий, 그를 설교자로 인정을 하느냐. другие проповедующие тоже признают его проповедующим. 이것이 참된 설교자라고 지금 얘기하고 Вот и это 있습니다. и есть как раз настоящий проповедник. Вот о чем говорится. 13절부터 마지막 절까지 С 한번 13 읽어봅시다. по 15 читаем. «Много имел я писать, но не хочу писать тебе чернилами или тростью, а надеюсь скоро увидеть тебя и поговорить устами к устам. Мир тебе, приветствую тебя, друзья, приветствую друзей поименно. Аминь».
사도 요한은 가이오가 속한 교회에 신방할 계획을 밝히지요. То есть мы видим, что апостол Иоанн планирует посетить церковь, где служит Гай. 목적은 10절에 밝히고 있어요. В 10 стихе есть цель, для чего он хочет. 교회 안에서 악행을 행하는 디오드레베를 책망하고 Что он 징계하고 хочет обличить вот этого Диатрефа, который первенствует церкви. 가이오와 가이오에게 속한 사람들을 말씀으로 가르쳐 믿음에 더욱 굳게 서게 하기 위해서다. Наказать хочет Диатрефа, а также, чтобы вот эти вот Гаи, также слушатели, чтобы они крепче стояли в вере через слово. 아마 사도 요한은 이 교회를 잘 알고 있었던 것 같아요. Мне кажется, апостол Иоанн очень хорошо знал эту церковь. 평강이 내게 있을지어다라고 인소했는데 Когда он говорит, что мир тебе, 15절에 보면은 в 15 стихе, 너는 각 친구 приветствуй 명하에 문안하라 그랬죠. друзей поименно, говорит 그러니까 он. 이 교회에 속한 사람 한 사람에게 내 안부, 내 소식을, 내 말을 전하라 그 То есть он 말이잖아요. говорит, что вот каждому из церкви, человеку из этой церкви, да, передавай привет поименно от меня, вот каждому передавай. 공적으로는 편지를 보냈고 Конечно, он для всех отправил письмо, послание это, 그리고 교회의 성도들 한 и 사람에게 просит Гая, чтобы он каждому человеку в этой церкви, 요한은 자기의 안부를 каждого 전하고 приветствовал, передавал привет от Гая. 그리고 То есть 무엇이 선한 것이고 무엇이 이안나. 악한 것인가를 한 사람에게 다 얘기하라 И 그 말이에요. получается, что каждому человеку подробно расскажи, что такое добро, что такое зло. 그래서 이 서신은 Поэтому это послание 가이오의 선행과 디오드레베의 교만한 악행을 비교를 하고 있어요. идет, сравнивает, да, вот контрастируется тут добро Гая и зло Диатрефа. 그럼으로써 교회 안에서 형제 자매들이 마땅히 어떻게 행해야 되는 거 하는 걸 얘기하고 있는 И при 겁니다. этом говорится о том, как верующие в церкви, братья и сестры, естественно, должны поступать или вести себя. 표면적으로는요, 얼른 보면은요, То есть внешне, на первый взгляд, 나그네를 영접하는 문제인 것 같아요. вроде затрагивается только вопрос, как принимать странников, 근데 да? 본질적으로는 무슨 Но 문제예요? по сути там какой вопрос затрагивается? 그리스도인이라고 하는 사람이 Что человек, называющий себя христианином, 진리 안에서 행하느냐 행하지 않느냐 вот поступает ли он по истине или нет, 이걸 비교해서 보여주는 то 거예요. есть вот это ее сравнение и 그 показывается. 성도가 마땅히 어떻게 살아야 되는가를 지금 То 얘기하는 есть в 거죠. итоге говорится о том, как верующий должен естественно жить. 어떻게 살아야 되죠? Как должен жить? 진리 안에서 행하라예요. 진리 Поступать 안에서 по 행하라. истине. Вот эти 하나님 слова. 말씀에 순종하라예요. То есть соблюдай Слово Божие. 내 삶의 모든 부분, 작은 부분까지도 Это все стороны моей жизни, даже вот маленькие какие-то стороны, 우리는 части. 부지런히 말씀을 아는 만큼 내 삶을 순종하는 쪽으로 바꿔 가야 된다 그 말이에요. То есть мы должны все это подводить к тому, насколько я знаю Слово, чтобы все это соблюдалось в моей жизни. 우리는 아직 이 땅에 두 발을 딛고 Мы 있습니다. еще пока ходим двумя ногами по этой земле, 머리로 신앙생활하는 거 아니고 입으로 신앙생활하는 거 но 아니에요. мы не головой, только не устами живем духовной жизнью. 손과 Да? 발이 То есть руки и ноги 하나님 말씀에 직접적으로 구체적으로 순종할 길을 찾으라 그 말이에요. непременно должны быть движения по Слову Божьему. Мы сами находим пути, как жить подобающе. 그리스도인은 현실주의자입니다. 이 То есть 땅에서. христиане – это реалисты на этой земле. 실제로 Да? 나를 바꾸어가고 있지 Да. 않는 한 Пока я реально не буду себя менять, 신앙생활은 중단되어 있다. 그거 사실이에요. это говорит о том, что моя духовная жизнь сейчас она остановилась. 우리가 그렇게 해야 되는 것은 И почему мы должны жить? 주님의 이름을 위해서, Ради имени 주님의 Господа. 영광을 위해서 그렇게 하는 Ради 거예요. славы Божией даже жить подобающе. 우리의 삶이 그렇게 드러날 И 때에 когда наша жизнь вот таким образом будет являться, 다른 Да. 사람들도 우리를 보고 Да. 하나님을 발견하게 되는 ведь 거예요. люди другие, глядя на нас, могут обнаружить и Бога. 입술로 전도하는 거 좋아요. Хорошо устами благовествовать, 근데 내 삶이 но когда моя жизнь сама 증거하지 못하면 не подтверждает 정말로 слова, 미약한 전도에 불과한 это 거예요. будет такое слабое благовестие. 복음을 будет. 전하고 복음에 합당하게 사는 것은 마땅한 겁니다. Естественно, благовествовать и нужно жить, как 자, подобает. 우리가 이제 같이 이 편지를 봤는데 Итак, мы прочитали, то есть рассмотрели все вместе данное послание. 편지도 짧고 내용은 단순해요. Очень короткое послание, содержание очень краткое. 자, 읽었으면 Если прочитали, 성경을 읽었으면은 что прочитали Библию, 항상 해야 되는 일이 뭐예요? всегда что мы еще должны делать? 거울을 자신을 향해서 비춰야죠. Вот так же как бы зеркало, мы смотрим в себя, да? Мы оглядываемся на 자기를 향해서 себя. 비춰보세요. Вот в свете себя еще посмотрите эту. 자,
가이오와 데메드리오는 교회에 꼭 필요한 사람이었어요. Вот Гай и Димитрий, они были очень нужными людьми в церкви. Так? 자, 그런데 А вот 디오드레베는요. Диатреф, 악행으로 교훈이 되고 있어요. то есть 악행으로. мы получаем урок от него, через него, да, что нельзя совершать зло. 그렇지만 교훈이 됩니다. Но для нас все равно какой-то урок есть 자, от Диатрефа. 교회 안에서 Чтобы в церкви 나는 я, 어떤 모습으로 다른 사람들 눈에 비춰질까? вот в каком свете меня видят другие люди. 자기로서 자. 자기를 판단할 수는 있어요. Конечно, я сам себе могу дать оценку. 그렇지만은 Тем не менее, 거기에다가 еще сюда нужно 다른 사람들이 посмотреть, как другие люди, 나를 어떻게 как меня оценивают, 보고 있을까? как они смотрят. 어떤 사람으로 알고 있을까? То есть какой я человек для них, что они 어떤 знают 때는 обо 그런 мне. 객관적인 의견들이 훨씬 더 옳을 때가 있거든요. Бывает, что вот как раз объективным мнением бывает намного правильнее. 오늘날 교회는 На сегодняшний день церкви 진리 안에서 행하는 많은 그리스도인들을 요구하고 있습니다. 진리 안에서 행하는 그리스도인들을 요구하고 они 있습니다. церкви нуждаются именно в людях, христианах, которые ходят в истине. 형제를 사랑하고 То есть, чтобы любили братьев, 성경을 사랑하고 любили Писание, 교회를 사랑하고 церковь любили. 영혼을 사랑하는 그리스도인을 원해요. То есть любили людские души. Вот такие христиане нужны. 그리고 설교자와는 어떤 관계인가? А взаимоотношения с проповедующим слово какое? 그리고 다른 형제 자매들과는 또 어떤 관계인가? Далее, отношения у меня с другими братьями и сестрами какое? 그런 것들도 다시 한번 Наверное, стоит еще раз 체크해보는 기회가 оглянуться на 됐으면 себя 좋겠어요. и все это проверить. 그러면은 이 나는 тогда- 어떤 모습에 누구의 모습에 가까운가 드러나요. И тогда четко увижу, кому же я более приближен, к какому образу, облику. 그래서 우리 중 누구라도 이런 문제 때문에 하나님의 심판대 앞에 섰을 때 부끄럽게 되지 않기를 바랍니다. То есть я желаю, когда мы предстанем перед судилищем Христом, чтобы никому из нас не было стыдно относительно вот этих вопросов. 그래서 매우 실질적인 문제를 요한 Я 3사가 얘기하고 думаю, 있는 апостол 거예요. Иоанн затрагивает очень такие реальные вопросы, реалистичные. 짧지만은 깊은 교훈이 되길 바랍니다. Хоть короткое послание, но желаю, чтобы это было для вас глубоким как-то уроком для всех нас. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь наш. 하나님의 말씀을 높이고 그 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 인도하여 Веди нас, Господь, 주시옵소서. чтобы мы всегда возвышали Слово Твое Божие и жили, соблюдая это Слово. 주님 다시 만나는 것을 생각하고 이 땅에서 우리의 삶이 부끄럽지 아니하도록 붙잡아 주시옵소서. Храни нас, Господь, чтобы мы всегда думали о том, что Ты, Господь, вновь придешь, чтобы жили так, чтобы не было потом стыдно. 이 교회를 통해서 한 사람이라도 더 많은 사람이 구원 얻도록 우리 Эту 가운데 역사해 церковь и действия 주시옵소서. среди нас, чтобы еще одна душа могла получить спасение через эту церковь. 복음 전하는 일에 깨어서 살아가도록 은혜 베풀어 И дай Твою 주시옵소서. благодать, что мы жили, пробудившись для дела благовестия. 오늘 남은 일정도 주 성령께서 Просим, чтобы Духом 주장해 Святым Ты 주시옵소서. вел сегодня до конца этого дня. 우리를 구속하시고 이와 имя 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Искупившего нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа, возносим эту молитву. 아멘. Аминь.